Здрасте, а вы бы могли выключить телефон или включить их на тихий режим? Потому что сейчас начнется вебинар, обязательно. Здравствуйте, уважаемые господа и дамы, потому что недавно я начал проводить вебинар и начал говорить «здравствуйте, господа», и после этого начали писать мне в отзывах, что это вы только к господам обращаетесь. У нас здесь еще и дамы есть, поэтому здравствуйте и господа, и дамы, и трудящиеся люди, и пролетариат, и колхозники, и так далее, граждане, и гражданки, и все остальные люди разных национальностей и рас и так далее. Меня зовут Андрей Дуйко, я руководитель компании «Тибетская формула». На вопрос, который звучит как «Андрей Андреевич, какая у вас специальность?», ну, наверное, странный вопрос или странно задавать такой вопрос человеку, который открыл фармакологический завод на территории Украины с мировым именем, который находится на территории Украины и Америки. Знаете, во-первых, для того, чтобы понять, кто может это сделать, необходимо открыть законодательство Украины, где очень правильно написано, что таким бизнесом может заниматься человек, исключительно имея такое образование. Согласны с этим? То есть, если президент фармакологической компании медицинской является не медиком, сможет он открыть такую компанию? Ну, тогда как-то странно это все звучит. Знаете, Андрей Андреевич, какая у вас специальность? Я президент медицинской компании. Как вы думаете, какая у меня специальность? После этого, естественно, если я руководитель фармкомпании, то моя специальность, наверное, фармаколог или, наверное, медицинский работник или, наверное, еще что-то связанное с медициной. Почему я решил вести такие трансляции? Что это обозначает? Мои трансляции – это возможность объединить между собой знания 3 различных или 4 даже различных направлений в медицине. Это направление рефлексотерапии, направление, которое называется лечение травами лекарственными, также физиотерапия, а также гомеопатия. Ну, наверное, можно сказать, что традиционная медицина, я тоже ее поклонник. Для чего я решил это сделать? Дело в том, что путем объединения можно прийти к различным новым идеям, которые могут помочь человеку и хорошо себя чувствовать. Естественно, я не ставлю как основную задачу для себя конкурировать с теми людьми, которые находятся в интернете. То есть я не могу сказать, что я самый лучший в чем-то, и не могу сказать, что я самый плохой в чем-то. Единственное, что я пытаюсь сделать, это высказать свое мнение. Мое мнение основано на фоне длительного приема граждан, который я провожу на протяжении 8 лет. Недавно я считал, сколько это человек. Получается, это в районе уже там 15 или 20 тысяч человек. То есть 20 тысяч человек на протяжении 8 лет получали мою консультацию постоянно. При этом это позволяет мне ориентироваться, наверное, на какие-то выводы, как человек, который постоянно работает в этом направлении. Можно ли сказать, что я противник традиционной медицины? Ни в коем случае нельзя. Я считаю, что традиционная медицина спасает человека. Нетрадиционная медицина, с моей позиции, это медицина не всегда хорошая. Высказывания, которые на сегодняшний день очень популяризируются в целом, иногда для меня вызывают сомнения. Так я могу сказать, что я не поклонник приема соды, также я не поклонник приема перекиси водорода. Могу сказать, что я не поклонник каких-то там особых систем оздоровления, которые гипотетически или там, может быть, даже можно назвать безнравственно убеждают людей в том, что это может спасти их от всех заболеваний. Ну, как пример, это там питье большого количества воды или прием большого количества жидкости в рационе питания, или там терапия закаливания, или, допустим, питье урины, которые часто или очень много можно увидеть в интернете. То есть я не могу сказать, что я являюсь там ярким поклонником. Да, во всем есть какое-то, наверное, разумное звено, все можно объяснить с позиции медицины, все можно объяснить с позиции, наверное,
там, эффективности или неэффективности, но я могу сказать, что это не может являться прямо стопроцентной гарантией человеческого выздоровления. Сейчас очень много разговоров ведется, допустим, о питании, там бионическое питание, разработанное институтом имени Сеченова, оно тотально вылечивает все заболевания. Что необходимо сделать? Это там не принимать дрожжи, принимать антиоксиданты, вводить в рацион питания питье воды. Ну так это известно было, никто это никогда не разрабатывал. Всем известно, что перед приемом пищи необходимо помыть руки. Почему? Если ребенок не моет руки или человек не моет руки, он в дальнейшем начинает часто болеть на протяжении своей жизни, чем вирусными заболеваниями. Почему? Потому что каждая непомытая рука – это вирус, который попадает в наш организм, после чего наш организм начинает бороться, тем самым снижается иммунитет. Скажите, это же нормально, да, понимать это, что руки необходимо мыть. Естественно, есть же такие люди, которые игнорируют. Ну, есть. Вы знаете, я когда-то смеялся над системой цигун в свое время, когда Сюминтан и Монтекче выпустили свои книги. Естественно, как человек думающий, начал читать это. Тоже столкнулся с изучением там, системы УСИН. И после этого там было очень много таких парадоксальных, наверное, выводов, которые достаточно там, долго применяются в нетрадиционной медицине Китая. И они вызывали у меня ухмылку, где-то даже улыбку. Но прошло время, я начал задумываться. В чем задумываться? Вы представляете, буквально недавно был такой случай. Человек болел пневмонией на протяжении нескольких месяцев, принимал препараты левофлоксацин, доксицилин ему назначали, и это все завершилось цефтриаксоном. При этом лечение происходило в длительный промежуток времени, и пневмония не исчезала. При этом мама обратилась его ко мне, мужчина достаточно молодой, говорит, пневмония у нас не исчезает, уже обращались к торакальному хирургу, уже есть такой вариант, что необходимо удалять легкое, потому что процесс достаточно активный. Андрей Андреевич, что делать? Я говорю, ну, вы не замечали за своим ребенком каких-либо странностей, может быть, связанных там с неедением чего-либо и так далее. На что мама мне ответила, да, он на протяжении нескольких месяцев принципиально не ест жиров. То есть принципиально не ест никаких жиров. Гипотетически я предположил, что это и послужило тому, что у него появилось данное заболевание. Почему я так начал думать? Один из народных способов при лечении пневмонии, а также при лечении бронхитов – это прием молока, вернее, прием чая, в который добавляется большое количество сливочного масла. Вы знаете, о сливочном масле еще когда-то говорил Бехтерев, а также о приеме сливочного масла в советское время вообще много говорилось, как профилактика заболеваний желудочно-кишечного тракта, поднятие иммунитета, улучшение состояния здоровья в подростковом возрасте. Даже назначали специальный прием масла, а не другого жира. И вы представляете, посоветовав принимать просто сливочное масло, ребенку очень быстро стало лучше, и на протяжении нескольких недель ребенок полностью выздоровел. То есть можно ли сказать, что это послужило? Тогда, открыв тибетскую, нет, не тибетскую, а китайскую медицину, которая связана с системой УСИН, там сказано, что легкие состоят из жира. Поэтому, если вы хотите, чтобы легкие были здоровыми, необходимо легким давать жир. Там поджелудочная железа и кишечник состоит из потрохов. Поэтому, если ты хочешь, чтобы твой кишечник и желудок работал хорошо, ешь потрохи. А мозг состоит из цветочной пыльцы. Поэтому, если у тебя с мозгами плохо, ешь цветочную пыльцу и любую смолу с деревьев. Вот так обучала людей нетрадиционной медицине древняя китайская рефлексология, а также система УСИН, а также где-то там нетрадиционная медицина. Конечно, это все приводит к улыбке, если бы не эффективность. Вы представляете? Естественно, если у человека онкологическое заболевание и человек очень плохо себя чувствует, то, по моему мнению, для спасения этого человека необходимо проведение оперативного вмешательства. Почему? Ну, очень часто заболевание развивается настолько эффективно и быстро, что человек может из-за того, что заболевание развивается очень быстрыми темпами, то человек не может выздороветь только по одной простой причине, что
что это очень быстро развивается. Поэтому человеку необходима такая же быстрая помощь. То есть, если у человека, который заболел гриппом, есть время, то у человека, который заболел онкологией, времени, как правило, не бывает. Поэтому я обычно и говорю людям, которые болеют онкологическими заболеваниями, не стоит играться. Стоит сначала использовать более эффективные методы, а потом менее эффективные методы, в которых человек, я извиняюсь за это слово, может экспериментировать, ставя на себе различные, или проводя на себе различные исследования, которые там до этого проводились там еще кем-то, на ком-то. Естественно, когда человек говорит: Андрей Андреевич, ну а как же форумы, как же большое количество обсуждений и так далее, я могу вам ответить. Скажите, когда вы выздоравливаете и вас полечил очень хорошо стоматолог по фамилии Петров, вы это обсуждаете в интернете? А для того, чтобы обсудить, что вам необходимо сделать, вам необходимо сделать страницу, да. А за это вам необходимо заплатить деньги, да. А после этого вам необходимо размножить эту информацию так, чтобы ее видели на разных страницах, в разных сетях, да. А это называется поиск целевого трафика. То есть кто-то за это должен заплатить для того, чтобы это было релевантным и видимо для других людей. Для того, чтобы это увидело 100 тысяч человек, необходимо вложить достаточно приличную сумму денег. Скажите, кто это должен сделать? И у меня часто такой вопрос, когда появляются такие форумы, где обсуждаются эти вопросы, то кто за это все платит? Где находятся эти люди? Кто эти люди, которые в 11 часов дня, не идя на работу, пишут свои отзывы на форуме, там, потом в 4 часа дня, потом на следующий день в 2 часа дня, потом через день там, в 3 часа дня и в 8 часов вечера? Кто эти люди? Это не работающие люди или как? Кто эти люди? На вопрос, сколько вам лет, они говорят там 26, 32. То есть это не работающие люди, которые просто находятся дома, я не знаю, там, какие они, я не знаю. Но почему молодой человек должен участвовать на форуме в обсуждении? Вы же не знаете, кто кроется под записью, которая называется там Филиппок 36. Кто это? Это женщина, мужчина, это специалист в области или не специалист? Может быть, это просто человек с улицы, который ничего в этом не понимает. То есть нельзя же сказать, что это дословно стопроцентный специалист в области там, лечения или там, помощи. И что это за отзыв? Они, как всегда, эти отзывы, возможно, пишутся либо одними и теми же людьми, либо людьми, которым это проплачивают. Вы поймите, то, что сейчас обсуждается, допустим, на форумах или обсуждается где-либо в интернете, это очень часто просто покупаемая информация. И часто это информация, которая преследуется какими-то компаниями, которые вкладывают в это все деньги. Кто с этим не согласен? И ошибки, и одни и те же ошибки. И одни и те же ошибки, одни и те же имена. Конечно, это все, это так все работает. Почему это все работает? Но это уже вопрос другой. Кому это необходимо? Это тоже такой риторический вопрос. Я вообще могу сказать, что не стоит так откровенно доверяться тем людям, которые популяризируют массированно всевозможные аспекты там, целительства. По поводу продуктов питания, я ни в коем случае не могу сказать, что я один там знаю истину, а все остальные глупцы, они ее не понимают. Нет, я всего лишь хочу высказать свою персональную точку зрения. Она у меня вот такая. Почему я имею право это делать? Я имею право делать, потому что я установил камеру, и потому что имею медицинское образование и сижу умничаю перед этой камерой за свои деньги. А если кому-то не нравится, то этот человек должен просто не подписываться на мой канал и дальше жить просто эффективно своей собственной жизнью. Почему я решил перестать принимать людей? Дело в том, что я постоянно вижу неуважение по отношению к своей компании, а также по отношению к тем людям, которые работают. У нас очень частым явлением это когда люди воруют, мусорят, постоянно рвут, портят что-нибудь. У нас многократно на протяжении 8 лет приема было, что люди в умывальник какали. То есть ты принимаешь людей, после этого люди себя вот так ведут. Я понимаю, что люди разные, они бывают там, не удовлетворены чем-то и
и так далее. Но я же никого насильно не заставляю ни приобретать, ни там еще чего-то делать. При этом во время своих вебинаров я, как правило, это не обида, это просто констатация фактов. Ну и получается, идеи разные возникают. Какие идеи разные возникают? Сейчас очень много есть информации по катушкам. Мишина, я дома начал их там по чуть-чуть паять. Хочу попробовать и сказать, как они работают. Вот такой прибор сейчас придумали. Это прибор неинвазивный, показатель крови. То есть на ухо прищепка это одевается, нажимается кнопка и показывает, какая у человека глюкоза. Скажите, это полезно для людей? Вот таких приборов я могу сделать сотню всевозможных. Вы представляете? Ведь не нужно делать прокол, инъекцию, а ведь давно уже знают о том, что неинвазивно можно измерить у человека глюкозу. Вот я хочу сделать глюкомер отдельно неинвазивный, но он же не может продаваться в таком виде, правильно? Это же некрасиво. Его можно сделать в другом виде. Конечно, и меньше размеров, и легче, а его необходимо запатентировать. Конечно, необходимо запатентировать. Такие приборы я могу сделать, которые могут снимать у человека показатели гемоглобина, эритроцитов, иммуноферентные индексы, билирубин. Можно сделать так, чтобы они снимали холестерин, чтобы по дыханию можно было определить количество холестерина у человека. Понимаете, или наличие туберкулеза. Ведь можно же это делать. Когда? Естественно, 8 лет я занимался принятием людей. Я свою миссию как бы уже полностью выполнил, да. И теперь у меня другая идея. Я хочу заниматься более профессионально медицинской работой, заниматься исследованиями, а также заниматься тем, что я умею делать. И, естественно, то, что я умею делать, хорошо. Я считаю, что от этого мир только выиграет, а 100% не проиграет. Ну что, начнем сегодняшний разговор с того, что же делать, когда нам плохо. Итак, в случае, если человеку плохо, то как он ощущает это плохо? Итак, первое – потеря сил. Нету никаких сил. Утром человек встает, у него нет сил. Первое – потеря сил во время просыпания может говорить о том, что первое – высокое давление. Второе – очень плохо проветривается помещение. Очень плохо проветривается помещение. Что, по моему мнению, необходимо делать с утра? Я считаю, что с утра необходимо обязательно проветривать окна. Я считаю, что утром человеку кислород более необходим, чем в вечернее время. Хотя и вечером тоже нужно. Но сейчас идет зима, сейчас начинается отопительный сезон. Когда отопительный сезон начинается, батареи начинают циркулировать. Теплый воздух поднимает пыль, которая находится на батареях. И эта пыль начинает циркулировать в наших маленьких или больших квартирах. Эта пыль – это то, чем мы начинаем дышать. Когда человек начинает дышать, то первое, что он начинает получать – эмфизему. То есть у него появляется легочная недостаточность. Как с ней справиться? Мой совет – утром съедать кусочек сливочного масла. Кусочек сливочного масла. Сразу же, у меня недавно была такая встреча, мужчина говорит: Андрей Андреевич, я 100% знаю, что все женщины, которые жены очень богатых мужчин, они все болеют часто пневмониями. Андрей Андреевич, с чем это связано? Теперь мы можем ответить. А как вы думаете, что я ему ответил? Я ему ответил, что эти женщины, они озабочены своим внешним видом. И, скорее всего, они убирают из рациона питания продукты жиров. Правильно? То есть они не кушают или не признают никакого жира. Конечно, они не кушают жира, много курят, скорее всего. А также одеваются так, чтобы выглядеть красиво. Это подразумевает очень холодную одежду. Ну и, естественно, после этого часто заболевают вирусными инфекциями, правильно? Но они же живут хорошо, конечно, и они болеют пневмонией. Так что же теперь делать? Кушать сливочное масло по утрам. Оливковое можно тоже? Можно вместо. Оливковое масло отличается от сливочного масла. Оливковое масло является мощнейшим антиоксидантом. Почему? В оливковом масле находится вещество олеиновая кислота и арахноидиновая. Олеиновая и арахноидиновая кислоты являются кислотами, которые называются омега-3. Поэтому, принимая оливковое масло, вы делаете не что иное, как просто потребляете омега-3 жиры.
Поэтому зачем покупать такие дорогие омега-3 жиры, если можно это взять за счет оливкового масла? Единственный минус оливкового масла в том, что рафинированное оливковое масло имеет в своем содержании меньшее количество арахноидиновой кислоты, чем олеиновой. И дело в том, что я считаю, что одна с другой более эффективны. Поэтому я рекомендую такое масло, которое замерзает. Необходимо поставить оливковое масло в небольшой холод. Если оно замерзает и после этого растапливается, то это хорошее масло, которое вот как раз необходимо принимать. Я когда-то давал совет такой. Я говорил, что убрать, допустим, стеноз сосудов есть возможность. Каким образом? Для этого необходимо делать коктейль. 2 столовые ложки оливкового масла и 2 столовые ложки водки. Но я же тогда говорил об оливковом масле, а мне сразу же начали писать: о, это метод Шевченко. Нет, это не метод Шевченко. В методе Шевченко говорил о том, что необходимо принимать подсолнечное нерафинированное масло. Но дело в том, что подсолнечное нерафинированное масло увеличивает холестерин. И принимая холестерин, нехорошо при заболеваниях, связанных с сосудами. Возможно, он имел в виду другую задачу, которую он ставил от этой смеси. Я же ставил задачу ввести очень быстро. А ведь алкоголь имеет уникальную способность быстрого проникновения в клетки и в мембраны клеток. Понимаете, какие? Мозга. В этом и особенность этих спиртов. Именно поэтому я назначал это. Конечно, сейчас все выглядит очень непрофессионально и не по-медицински, но я могу сказать, что это советовал принимать людям, у которых были стенозы сосудов на фоне высокого холестерина. Стенозы сосудов коры головного мозга, вы представляете, коронарных сосудов, то есть мозговых, сердечных сосудов. И после этого люди принимали, утром я это назначал принимать. И после этого люди говорили: надо же, шум в ушах исчез, там начало лучше видеть, там исчезла катаракта и так далее. И после этого, естественно, какое количество людей мне писали гадости? Естественно, большое количество людей писали гадости. Но знаете, писали гадости те, кто не пробовал, не писали гадости те, кто пробовал. Естественно, на вопрос, а что делать, если я за рулем, я обычно улыбаюсь и говорю: тогда не нужно применять. Почему? Так а я при чем? Если у человека не получается, тогда он должен другой выбор сделать. Что сейчас убивает людей? Сейчас пыль убивает людей. Как сделать так, чтобы пыль не убивала? Необходимо обязательно принимать кусочек сливочного масла. Необходимо кусочек сливочного масла. Утром человек может плохо себя чувствовать от того, что у него не хватает кислорода. Сейчас очень популярно говорить о том, что утром необходимо начинать с углеводов. Я противник этого. Объясню почему. Если у вас ввести в утренний рацион питания углеводы, то у вас ухудшится состояние вашего стула. Таким образом, уже говорить, если вы утром попьете горячего чая с сахаром, то это приведет к дальнейшему тому, что у вас появятся запоры. Потому что есть необходимость выделения желчи. А желчь, как известно, выделяется более от острых продуктов, а также жирных. Именно поэтому я и рекомендую утро начинать с кусочка сливочного масла или любых других жиров, не синтетического происхождения. Я однозначно противник препаратов, не препаратов, а продуктов питания с жирами синтезированными, такими как маргарин. Также я противник, наверное, свиного сала в чистом виде, если оно не имеет подтвержденное происхождение. То есть сейчас свинину выращивают, добавляют в рацион питания гормоны, а также добавляют там какие-то антибиотики. И после этого сама свинина не особо подходит для человека. Также в куриное мясо сейчас добавляют. Какое сейчас остается мясо, которое можно кушать? Дело в том, что есть индюшиное мясо. Индюк так устроен, что он не воспринимает антибиотики, не воспринимает гормоны этих животных, или вернее эту птицу невозможно вырастить на антибиотиках или на гормонах. Поэтому мясо достаточно чистое. Я и мои дети принимаем обычно такое мясо. Также мы не кушаем свинину, говядину мы кушаем, телятину мы кушаем. Также из рациона питания я полностью удалил сардельки и сосиски. Объясню почему. В них находится большое количество крахмала. Дети очень любят эту пищу, но она очень вредна, потому что такое большое количество крахмала увеличивает вес.
а также приводит к закислению крови. Также я полный противник употребления хлеба дрожжевого. Я считаю, что человеку хлеб дрожжевой принимать не стоит. Также я считаю, что человек не должен запивать, ничем не должен запивать свой завтрак, обед и ужин. Поэтому в случае, если вы садитесь кушать, выпейте ту воду, которую собираетесь выпить в конце, перед началом употребления пищи. Как начинаю я обычно утро? Я выпиваю стакан воды, съедаю салат, после этого съедаю яичницу, которую любимая жена жарит с беконом, и помидорами, и луком. То есть яичко одно, а все остальное там лук такой и так далее. И после этого это у меня постоянно происходит каждое утро. Могу сказать, что на протяжении длительного периода я не набираю вес тотально, то есть очень много там держусь, собственно, там в одном и том же весе. Обед, если получается пообедать, я обедаю. Если не получается, не обедаю. Как определить ваше состояние? Если вы утром встаете, у вас состояние, при котором у вас болит голова, как его необходимо идентифицировать? Голова болит в висках, ночью часто просыпаетесь. Спите мало. Это вызывает судорожные явления. Также это может говорить о том, что у вас появляется высокая тромботизация сосудов на фоне, скорее всего, язвенного заболевания желудка или двенадцатиперстной кишки. А лимонный сок, вы говорили, пить Да. утром можно? Можно. Лимонный сок я пью в обед. Если пить лимонный сок в обед, то очень быстро омолаживайся. Если пить лимонный сок в обед. Если говорить о соках, цитрусах, я могу сказать, что цитрусы уникальны тем, что они имеют очень яркую функцию омоложения. Но цитрусы необходимо принимать особым образом. Грейпфрутовый утром, лимонный в обед и вечером апельсиновый. Таким образом, человек может очень быстро привести себя в норму. До еды лучше, да. До еды. Не после еды, не запивать, а до еды. Вы правильный вопрос даете. Не, я не думаю, что вот прямо так буквально. Я думаю, что можно 50 граммов. Сколько обычно человек может выпить сока? Дело в том, что человеку грейпфрутовый сок не каждому человеку может подойти. Дело в том, что в случае, если у человека есть высокая кислотность желудочно-кишечного тракта, то это может привести к болезненным ощущениям в поджелудочной железе. Кстати, как идентифицировать? Если вы выпиваете лимонный сок и у вас начинает, если вы выпиваете яблочный сок и у вас начинает болеть живот, такое вот бывает, это говорит о том, что у вас низкая кислотность желудочно-кишечного тракта. Низкая, не высокая, а низкая. И это говорит о синдроме раздраженного кишечника. Что необходимо делать? Я рекомендую, если у вас частые расстройства, если есть синдром раздраженного кишечника, но нет язвенного заболевания двенадцатиперстной кишки, то я рекомендую на ночь полтаблетки аспирина. Вообще могу сказать, что я поклонник аспирина. Да, только на ночь. Аспирин, кардио? Нет, не кардио, обычный аспирин таблетки. Полтаблетки аспирина, она увеличивает кислотность желудочно-кишечного тракта, улучшает метаболизм кишечника. В случае, если человек принимает полтаблетки аспирина на ночь и принимает это на протяжении нескольких месяцев, то это доказательная медицина, то на протяжении следующих несколько лет он никогда не заболеет заболеваниями онкологии кишечника. Будучи человеком, находящимся все-таки в зоне риска, или человеком, который рискует заболеть на протяжении жизни онкологическим заболеванием, так как за плечами перенесенное онкологическое заболевание лимфогранулематоз, могу сказать, что я постоянно принимаю полтаблетки или одну таблетку, обычно одну таблетку растворенного в воде аспирина на 1 стакан воды перед самым сном. То есть перед тем, как ложиться спать. Утром я просыпаюсь с хорошим настроением, проблем, связанных с болью в кишечнике, я не ощущаю. Тоже не показатель. То есть кому-то это подходит, кому-то не подходит. Такое вот дело.
Дальше. Я считаю, что человеку нет необходимости кушать шоколад. Я считаю, что шоколад для человека вредная пища. Совершенно не нужно. Я считаю, что такая пища вредна. После шоколада человек очень долго приходит в себя, его организм очень долго адаптируется. После приема шоколада человек очень долго должен чувствовать себя плохо. Хотя знаю, что, скорее всего, кто-то хочет сказать, я наоборот, после шоколада чувствую себя хорошо. Это все самообман. Итак, если в висках у вас болит с утра, это говорит о том, что у вас высокая кислотность желудочно-кишечного тракта. Также это говорит о том, что у вас укорочен сон и вам необходимо спать дольше. О чем это говорит? Это судорожные явления. Они обычно появляются на фоне спазмов, вегетососудистых спазмов, просто нервных состояний или недостаточного количества сна. Дальше. Болит в лобной доле очень сильно. Если болит в лобной доле, я рекомендую полечить носоглотку, так как если болит у вас в лобной доле, как бы лоб болит, глаза и нос, это говорит о том, что у вас есть, скорее всего, синусит, гайморит, танзелит, то есть какие-либо заболевания, связанные с носовыми пазухами. Затылок. Затылок – это опасно. Почему? Затылок – это высокое давление. Вы знаете, очень часто люди, просыпаясь с утра, чувствуют высокое давление. Как они его чувствуют? В виде слабости. Ничего не хочется делать, общая слабость. И после этого человек для себя принимает решение. Он говорит, я чувствую слабость, не выпить ли мне кофе? Потому что эта слабость, наверное, это низкое давление. На самом деле симптом низкого давления, симптом гипертонического высокого давления одинаковый. Что при высоком давлении, что при низком давлении человек постоянно ощущает слабость. А слабость является неидентифицированной, получается. И в случае, если у человека высокое давление, он принимает кофе, при этом он делает это ежедневно, еще и несколько раз в день, это может привести к самым критическим заболеваниям в дальнейшем. Это развитие заболеваний сетчатки глаз, хрусталика глаз, к заболеваниям, которые могут тотально привести человека к тотальному нарушению мозгового цикла или мозгового кровообращения, работы сосудов. Утром кофе необходимо. Если вам больше 40 лет, то утром кофе нужно с разрешения врача. То есть нужно вначале провести исследование вашего давления. И в случае, если давление у вас невысокое, хочу напомнить, нормальное человеческое давление, конечно, очень неправильно сейчас я это говорю. Я публицист, мне можно. Нормальное человеческое давление – это все-таки 130/80. 120-130, 80-90. Получается 130/80 нормальное, 130/90 тоже нормальное, 120/90 тоже нормальное. Все остальное, если поднимаются показатели выше 130 и выше 90, давление ненормальное. Поэтому, если вы утром проснулись, и у вас давление 135/95, кофе вам не нужно. А что же вам нужно? Нужно увеличить количество сна. Свежий воздух вам необходим. Вообще, что необходимо делать осенью? Осень – время приема кальция и йода. Если осенью не дать человеку кальция и йод, у него формируются панические атаки. Нервные состояния, спазмы. Кальций обычно необходимо принимать в утреннее время, а йод необходимо в любое время. Я рекомендую препарат D-йод нашей компании на протяжении дня, а также кальций цитра, 1 чайная ложка утром. Как мы воспитываем детей? Я считаю, что в большинстве своем только физиологические проблемы, которые есть у ребенка, приводят его к неправильному поведению. Это доказательная медицина, я могу выступить на любом форуме и рассказать об этом очень много информации. Наблюдая за ростом детей, я могу сказать, что у детей происходит перекос и в дальнейшем декомпенсация общего гомеостаза, в котором они живут. Таким образом, в случае, если ребенок недополучает кальция, он утром вялый. После этого у него выделяется адреналин. Адреналин приводит ребенку к нарушению психической деятельности, приводит к тому, что функции становятся лобильными.
нестабильными. То есть ребенок становится агрессивный, нервный, не может подолгу успокаиваться. Почему? Потому что ему необходим кальций для сокращения сердца, а не адреналин для сокращения сердца. После этого он не получает магния, так как в продуктах питания, которые есть на территории Украины, отсутствуют в большинстве своем магний содержащие компоненты. Именно поэтому чем выше в горы, тем меньше магния. Чем ниже в низине, тем меньше кальция. Получается, мы живем на такой территории, где недостаточное количество магния в продуктах питания. Ну, достаточно приличное количество продукта железа. Таким образом, у нас железодефицита нет, но вот же магний дефицит есть. Где больше всего магния находится? Обычно больше всего магния находится в орехах. Но дети очень часто не хотят кушать орехи для того, чтобы успокаиваться, а также не хотят кушать печень, они ее вообще не хотят кушать. Не знаю, как ваши, наши точно не хотят. А ребенку необходимо получать на протяжении дня приблизительно от 60 до 100 мг кальция и до 300 мг магния. 300 мг магния человек может получить, съев 200 граммов печени. Или, соответственно, 150 граммов ореха кешью. Или, соответственно, 200 граммов ореха макадамия. Но дело в том, что это не всегда по карману. Это еще и дорого, но и не все дети хотят. Правильно, да? Или я что-то не то говорю? И много, да, его необходимо, и после этого дети становятся, молоко они пить не хотят, творог они есть не хотят, творог они едят, этот творог уже не творог, а там непонятно что, в итоге кальция они не получают, становятся импульсивные, нервные, то есть когда ребенок прыгает, сам не понимает, что он хочет, орет, падает, и неизвестно, что с этим ребенком делать, я могу сказать, что делать, у ребенка не хватает кальция. Если ребенок утром просыпается, у него нет сил, то есть он вялый, у него нет настроения, у него нет подъема какого-то физических сил, этому ребенку необходимо утром давать кальций. Какой? Я рекомендую давать кальций цитра нашей компании, четверть чайной ложечки или даже до половины чайной ложки. Как ни странно, ребенок на протяжении дня становится спокойным. То же самое и с людьми. Я очень рекомендую людям, у которых отсутствуют силы с утра, если вы утром просыпаетесь, неважно, какое у вас давление, высокое или низкое, но у вас нет сил, начните утро с приема препарата кальций. Если вы вечером перед сном не можете успокоиться, если вас тормошит большое количество мыслей непонятного происхождения, на протяжении дня все чаще и чаще появляется состояние мнительности, состояние, возможно, какие-то там пассивности, там невидения дальнейшего, там неверы в свою жизнь, и тогда суицидальный, наверное, даже, то вам необходим магний, он просто необходим. Также йод. Таким образом, я могу сказать, что осень подразумевает в себе прием 3 компонентов. Это кальций, йод и магний. Поэтому это самые осенние препараты. Кальций купирует в дальнейшем появление аллергии. А что приводит к тому, что аллергии появляются? Был французский ученый, который придумал теорию немытой Африки. Слышали, наверное, об этом. То есть он придумал теорию такую, что немытые негры Африки, негр нельзя говорить, нужно говорить африканцы, да, немытые африканцы Африки, они не моют руки, из-за этого они не болеют аллергией. Как известно, Африка менее подвержена заболеваниям аллергии, чем Франция. А вот французы, они очень часто следят за гигиеной, очень моются, и они очень часто болеют аллергиями. И у него пришла такая концепция, за что он даже получил Нобелевскую премию. Это концепция немытых африканских рук. То есть африканцы из-за того, что у них антигигиена, антисанитария и немытые руки, они не болеют аллергией. И он сказал, нам нужно наоборот не мыть руки. И я считаю, что его выводы глупые. Я объясню почему. Дело в том, что Африка не употребляет антибиотиков. Почему? Антибиотики для Африки очень дороги. А вот Франция потребляет антибиотики. Если посмотреть на статистику, то Франция находится на 1-м месте в мире по употреблению антибиотиков. Таким образом, можно сказать, что аллергия является следствием приема синтетических антибиотиков. А аллергия и побочный эффект любых синтетических антибиотиков – это появление в дальнейшем аллергии. Вот вам и выводы.
Как же можно не болеть? Вы представляете, можно не болеть. Каким образом? Самый простой способ. Вот я говорил когда-то весной, я говорил, возьмите Германии серебро, проведите ингаляции и забудьте о том, что вы когда-то болели вирусными заболеваниями. А кто это делал? Есть такие люди у нас здесь? Нет? Я сейчас посмотрю, здесь есть или нет. Очень напрасно. Почему? Потому что в случае, если провести вот такие ингаляции даже несколько раз в неделю, то вы потом на год забудете о том, что вы болели когда-либо вирусными заболеваниями. Почему? После этого иммунитет восстанавливается. Какие это препараты? Давайте я напомню. Необходимо взять, хотя я сейчас вновь буду говорить о том, что приводит обычных врачей к состоянию шока, наверное, или состоянию ненависти по отношению к дорогому Андрею Андреевичу. Тем не менее, я хочу еще раз сказать, необходимо сделать раствор для ингаляции. В ходе этого использовать 1 стакан чистой воды, желательно отфильтрованной, или можно физраствор. Это тоже разрешается. И в этот раствор или в эту воду добавить на 1 стакан 150 или 250 граммов, добавить по чайной ложке препарата компании «Тибетская формула» Германии и серебро. И после этого, влив в такой вот ингалятор, я покажу, как это выполняется, влив в такой ингалятор, не весь стакан, потому что вливается не больше 10-15 грамм, я включу компрессор сейчас и вот так посидеть и подышать, чтобы не было кашля на протяжении, там, не обязательно одевать это, можно дышать вот так. Не обязательно одевать, можно дышать на расстоянии, так, чтобы просто пар проникал в легкие. И дышать на протяжении 2-5 минут, 1 раз в день. Если провести такую ингаляцию, желательно это делать вечером, всего лишь на протяжении, ну я не знаю, там 7 раз на протяжении месяца, то вы на протяжении года забудете о том, что вы когда-либо болели вирусными заболеваниями. Скажите, это легче, чем лечиться? Ну, конечно, это же легче. Честно, мы когда начали тибетскую формулу принимать, мы вообще болеть перестали. Вообще, вот это вот фантастика. Мы вообще не болеем. Галина. Здравствуйте, Андрей Андреевич. С детских лет заикание, с возрастом оно усиливается сейчас, 24 года. Страшнейшее заикание. Чем можно помочь таких и в каких пропорциях? Мое мнение по заиканию, оно очень нетрадиционно, но оно очень эффективное. Я могу сейчас о нем высказаться. Дорогие господа врачи, которые будут смотреть в дальнейшем это видео, неврологи, психиатры, отнеситесь к этому несерьезно, потому что таким образом можно вылечивать человека. Знаете, дальше используйте методы свои, которые серьезные, которые не вылечивают. Ну, а я буду говорить вновь о глупостях, как обычно это говорят в научных кругах. Естественно, по моему мнению, заикание, а также дергание лицом является несколько факторными проявлениями неврологического заболевания. Один из факторов заключается вот в чем. Когда человек засыпает, его мозг должен пройти 4 состояния. Альфа, бета, гамма сна и, по-моему, тета сна. То есть он должен пройти все 4 вот этих элемента. Но если ребенок вдруг на протяжении своего засыпания ночью внезапно от чего-либо будится, то есть его поднимает в туалет, или его, там, у него адреналин выделился, или он от храпа бабушкиного, или от какого-то шума проснулся, то его нервные импульсы, они объединяются, и человек не выходит из бета-состояния сна, из гамма-состояния сна, и они как бы слипаются между альфа и бета, или альфа и гамма-сном. И после этого происходит замыкание 2 волн, которые есть у человека в сознании. И после этого у человека появляются вот такие дергания, а также заикание, он не может разговаривать, и у него это появляется. Чем это можно все вылечить? Я могу посоветовать введение человека в состояние сна и после этого выведение его в бодрствование при помощи гипнотических сеансов или при помощи обыкновенных сеансов с релаксацией. То есть человек просто ложится, ему включают приятную музыку, и он засыпает. После этого человека будят,
требует, чтобы он сказал, как его зовут, где он находится, что он сейчас делает. И после этого этот человек вновь входит в сон. Я считаю, что введение и в дальнейшем выведение сна с полным пониманием процесса засыпания и просыпания приводит человека к тому, что он перестает заикаться. Можно ли это сделать в домашних условиях? Конечно, попросите близкого человека, который вас любит, чтобы он находился рядом с вами, когда вы будете засыпать. В тот момент, когда вы будете подергивать рукой, пусть в этот момент он вас очень мягко, путем поглаживания будет, ну, естественно, не веслом по голове, не криком «а ну-ка вставай», а как-нибудь очень лояльно, мягко, так, чтобы не напугать. И после этого вас нужно разбудить, спросить, как ваши дела, как вас зовут, и после этого отпустить вас. Если человек 3 или 5 раз просыпается на протяжении 10 или 15 минут, то считайте, что процесс вот такого лечения заикания будет проведен эффективно. Если это выполнять на протяжении одного раза, один раз в неделю и выполнить это на протяжении 1 месяца, ну хотя бы, я назову это сеансом, провести таких 4 сеанса, то есть каждую неделю по 1 сеансу, то на протяжении 1 месяца процессы заикания изменятся на процессы просто задерживания речи. В дальнейшем это перейдет просто к нормальному восприятию. Это очень-очень эффективный метод. Скажите, он проще, чем всю жизнь заикаться? Проще. А легко ли его выполнить? Конечно, легко. Может ли человек сам себя разбудить? Ну, может, наверное, если взять медный шар в руку, положить кастрюлю вниз, да, и после этого, сидя, держа медный шар, заснуть, и чтобы этот шар упал в кастрюлю и так далее. Но я не знаю, насколько... Но дело в том, что он неправильный, так как человек будет просыпаться, и у него будет выделяться адреналин. И это неправильно. Когда человека будят, адреналин не должен выделяться. Что мешает человеку выздороветь? В случае, если человека внезапно разбудить, то есть и человек проснется, и у него выделится адреналин, то процесса правильного перехода из состояния сна в бодрствование не будет происходить, так как адреналин влияет на кору головного мозга, влияет на эти волны, которые там находятся. Вот такой простой метод. Здравствуйте, НРС у сына. Как можно помочь? Препаратами тибетская формула. Сын 9 лет, болен с рождения. В моей компании есть разработанный препарат, он называется энуретин. Данный препарат, я не побоюсь этого слова, он лекарственный. Почему? Подумайте сами. Давайте я сейчас скажу вам вообще, чем я торгую и что такое компания «Тибетская формула». Компания «Тибетская формула» – это компания, которая выпускает БАДы. И наша традиционная медицина обычно заявляет, что БАДами вылечить человека невозможно. Вы согласны с этим? И я с этим согласен. БАДами вылечить человека невозможно. Это полная глупость. Но есть одно «но». Только в случае, если БАДы являются витаминными комплексами, а также добавками к пище. Если БАДы являются витаминными комплексами и добавками к пище, то человека вылечить от заболеваний нельзя. Но от некоторых можно, допустим, рутин, это витамин П, насколько я помню, является мощнейшим средством от блокировки тромботизации сосудов. То есть, если у человека есть заболевание варикоз, тромбоз сосудов, то вылечить рутином можно. Кстати, я совершенно не понимаю, почему был сделан препарат аскорутин. Ведь аскорбиновая кислота очень подавляет действие рутина. Таким образом, зачем аскорутин? Мне очень удивляет еще вот что. Руководители, вернее, люди или компании, выпускающие препарат аскорутин, они пишут, что можно применять беременным женщинам как профилактику появления варикоцели или заболеваний вен на ногах, которое является симптомом вынашивания или прохождения беременности женщин. Я считаю, что это очень неправильно. Почему? Дело в том, что вещество рутин, оно приводит к появлению атовизма у ребенка, то есть влияет на генетический прогеном ребенка. И ребенок может родиться с уродцем. Поэтому ни в коем случае не стоит принимать такие препараты, как аскорутин беременным. Ни в коем случае. И когда мне показывают назначение врача-акушера или ведущего врача женской консультации, я обычно начинаю улыбаться и говорю, не стоит этого делать. Также не стоит назначать витамины или прописывать витамины
с аскорутином, уж тем более с рутином. Это все очень вредно для женщины, которая вынашивает ребенка. Ну, естественно, на это никто сейчас не обращает внимания. Конечно же, сейчас по рассеянному склерозу расскажу. Конечно же, все-таки вернусь к теме. Тогда почему я вдруг решил, что я могу своими препаратами помогать человеку и лечить человека этими препаратами? Объясняю. Препараты компании «Тибетская формула» являются БАДами, сделанными из лекарственных растений. Скажите, лекарственные растения, они признаны в нашей традиционной медицине как лекарственные растения? Давайте еще раз. Лекарственные растения, они признаны как лекарственные растения в традиционной медицине. Согласны? Тогда БАДы, выполненные из лекарственных растений, являются чем? Они являются БАДами с ярко выраженными лечебными свойствами. Кто с этим не согласен? Согласны с этим? То есть, если БАДы имеют БАДы, выполненные из лекарственных растений, не являются препаратами лекарственного происхождения, то тогда как это может быть? Естественно, БАДы, которые являются просто витаминными комплексами, не могут являться лекарственными препаратами. Почему? Потому что это витаминные комплексы, они не являются лекарственными. Но БАДы, выполненные из лекарственных растений, являются лекарственными препаратами и помогают человеку выздороветь в случае, если он болен. Да? Вот вам и ответ на вопрос, Андрей Андреевич, почему он БАДами лечит, это все полная ерунда. Почему это ерунда? Это не ерунда, если это экстракты лекарственных растений, соединенных по определенному рецепту, то это совсем не ерунда. А даже совсем не ерунда, еще и очень эффективная не ерунда. Почему? Ну, давайте напомню вам. Дело в том, что есть такие препараты, допустим, как наперстянка. Это препараты сердечный гликозид. Выполнен он это экстракт растения ландыш. Дальше является очень мощным веществом, которое стимулирует работу сердца, назначают людям, которые страдают там заболеваниями ишемическая болезнь сердца. Дальше какие-нибудь еще сейчас придумаю. Барбовал. Дальше... Медицина началась? Ну, медицина началась. Ну, сложно сказать, что она началась. Дело в том, что в большинстве своем это все равно имеет начало в лекарственных растениях. Дело в том, что большинство препаратов, которые мы знаем на сегодняшний день, это просто синтезированные экстракты растений. Они все равно имеют начало. Вот смотрите, даже плесень, она все равно является растением. Даже плесень, из которой, да, антибиотик, но все равно является растением, понимаете? Поэтому, когда говорят, растения не могут лечить, я обычно говорю, ну так а чем же мы лечимся? Мы обычно именно этим и лечимся, другого же нет. Просто есть эффективность, она может быть менее эффективная, более эффективная. Дело в том, что растения, они не так жгут. Почему я говорю жгут? Дело в том, что обычно препараты, они имеют очень яркие побочные эффекты. Так человек, принимающий от гипертонии препараты 10 лет, потом вынужден лечить побочные действия препаратов от гипертонии следующие 10 лет. То есть вместо того, ну и можно ли сказать, что препараты от гипертонии вылечивают или излечивают человека от гипертонии? Ну вот видите, получается, там препараты от эпилепсии вылечивают, препараты от гипертонии вылечивают. А сколько есть заболеваний, которые не вылечиваются? Их много. Но я могу сказать, что на сегодняшний день наша медицина вообще чуть-чуть в другом формате работает. Она работает в формате маркетинга, то есть человек приходит к врачу, которому назначили вознаграждение за то, что он будет назначать определенные препараты, там, лечебный протокол, который написал для него там, главврач, там, в нем указаны эти препараты, все получают за это откат. Естественно, компания выбирает самый дешевый компонент для того, чтобы и продает его как можно дороже, для того, чтобы на этом всем зарабатывать деньги. Ну вот где-то это все так выглядит. Если раньше в советское время человек приходил, допустим, к пульмонологу, у человека был бронхит, ему говорили левофлоксацин, горло болит, ампицилин, там почки болят, норфлоксацин. Там, сейчас к любому врачу можно войти, и каждый назначит
аугментин, знаете, каждому. Почему? Это современный антибиотик, это синтетический антибиотик нового поколения, за него хорошо платят вознаграждение, поэтому его очень легко назначать. И что бы вы ни назначили сейчас, если вы врач и назначаете любой другой препарат, достаточно показать ваше назначение другому врачу, он скажет: ой, какой неуч тот врач, который вам это назначил, сейчас есть хорошие уже антибиотики. И после этого ребенка мы поем аугментином, потому что это единственный водорастворимый антибиотик с приятным запахом, синтетический. И после этого ребенку начинаем давать препараты, потому что все остальное нельзя давать, оказывается. Хотя мы раньше в советское время все остальное давали, и все было хорошо. И после этого даем эти препараты. После этого выясняется, что эти препараты вызывают аллергию у ребенка, у них очень много побочных действий, в дальнейшем у ребенка дисбактериоз, с зубками проблемы. Кстати, заметили, что после антибиотиков у детей зубы портятся. Но почему? Потому что очень растет кислотность желудочно-кишечного тракта. То есть потом ребенку нужно проводить, давайте назначим йогурт или давайте начнем давать нистатины. Но это все усугубляет состояние ребенка, и в большинстве своем дети, которым уделяют больше внимания во время лечения, получают больше поражения побочного действия, чем детям, которым уделяют меньше внимания, которые получают меньше поражений. Это все вызывает, конечно, никто на это не обращает внимания. Почему? Самое главное вылечить, спасти, а все остальное уже не имеет значения. Ладно. Повозмущался я сегодня. Доброго дня. Можно ли вылечить ваши... все-таки про энурез. Мальчику можно помочь. В нашей компании разработано 2 препарата. Один называется энуретин, и второй называется ринокс. Принимая энуретин и ринокс, можно помочь ребенку не писаться ночью. Очень помогает. У меня ревматоидный артрит, 10 лет, пью метипред 4 мг, остеопороз был компрессионный позвоночника, нашла видео с зелеными ниточками. Был бронхит, врач выписал антибиотик широкого спектра, начался дисбактериоз, в анализе нашли грибы. Отлично. Появился заброс желчи, рефлюкс, гастрит. Подскажите, пожалуйста, что можно делать при таком факте? Пропить из тибетской формулы. В тибетской формуле есть 2 препарата. Один называется Бактанорм, а второй Бактамакс. И первый и второй препарат убирают антибиотики из кишечника. Бактанорм и Бактамакс. Вы знаете, что если человек принимает очень долго антибиотики, то у него появляется цистит. Замечали когда-нибудь это? Как побочный эффект лечения, допустим, бронхита. Человеку назначают аугментин, и через неделю у него начинается цистит. То есть болит низ живота, при мочеиспускании рези, воспаление мочевого пузыря. Чем это можно убрать? Самый простой метод – это попить наши препараты, которые убирают дисбактериозы. Бактамакс и... Дальше, по поводу позвоночника. Я считаю, что позвоночник можно вылечить нашими препаратами. Великолепный препарат Вертебралис, все дело только времени. Если чем бы ни болел ваш позвоночник, и сколько бы он ни болел, начните принимать препарат Вертебралис. Если за 1 месяц не проходит, проходит за 2, если за 2, за 3, если за 3 не проходит, за 4, но он проходит. И он проходит так, что потом заболеваний позвоночника не появляются, они исчезают. Можно мне не поверить, но я, скорее всего, та единственная компания, снова сам себя хвалю, я, скорее всего, та единственная компания, у которой есть люди, которые лежачие были, которые потом встали и пришли ко мне. У меня такой человек был не один. Это не обман, это по-настоящему. Это был не один человек. У нас были такие люди, которых сюда за ноги, за руки заносили. Там, никто бы... Просто мы не делаем из этого шоу. Могли бы делать фотографии до и после, знаете, но нет шоу. Дело в том, что не это стоит там на первом месте. Я же не виноват, что у меня появилась, как у врача, идея начать людей лечить лекарственными травами, потому что я считаю это более экологично, цивилизованно и практично. А также есть же ряд препаратов, допустим, которыми можно лечить человека от заболеваний, там, туберкулез, заболевания там, листоз позвоночника или там протрузии дисков, грыжа Шморля. Почему их нет в аптеке?
Нет, серьезно, почему их нет в аптеке? Почему таких препаратов нет в аптеке? Да, вот смотрите, непонятно, мне тоже непонятно. Почему так все идет тяжело? Почему так все годами просто появляется? Понимаете, человек умер, оно только начинает появляться. Там, знаете, еще в 70-х, 80-х годах, будучи школьником, читал журналы, и там было написано: вещество, которое лечит туберкулез, найдено, ура, товарищи. И там вот в Японии, помните там вот эти истории, там 6-я колонка в труде была, и там постоянно были вот такие какие-то там, что в этом мире происходит. И там в 6-й колонке в самом конце было написано: в Японии найден прием, в Японии придумали, и все время хотелось жить в Японии, знаете. Конечно же, у них тогда еще в 80-х годах было придумано, у нас до сих пор еще не введено и не введется никогда никуда. Почему? Система так устроена, ее менять никто не станет. И дело в том, что, конечно, я понимаю людей, человек начинает болеть, и потом за что хвататься, что делать? Я могу сказать вам, что делать. Когда человек заболевает, он первое, что он должен начать делать – отдыхать. Не нервничать, кушать, чтобы у него есть болезни, которые от переизбытка еды и от недостатка. Вот смотрите, от недостатка еды есть заболевания, когда у человека появляется заболевание легких, вообще заболевания легких, шеи, головы, это все, поясницы, это все заболевания от усталости, человек устал. А ниже солнечного сплетения, кишечник, ноги, тазобедренные суставы, от того, что он не устает. То есть у него переизбыток еды, переизбыток, возможно, сна. Есть заболевания от недостатка пищи, есть от переизбытка. В большинстве своем, где-то 90% люди болеют от переизбытка пищи. То есть я считаю, что если человек начинает хотеть себя чувствовать хорошо, то он должен сразу же автоматически уменьшить ассортимент употребляемой пищи в 2 раза. В случае, если у него нет худобы, сниженного давления, избыточного, недостаточного веса, то есть что нужно сделать? Первое – снизить количество принимаемой пищи. Второе – снизить количество глюкозы и соли. Это второе, что нужно делать. Дальше, что нужно увеличить? Увеличить время сна. Боже, как все просто, да? Якщо низький тиск. А? Якщо низький тиск. Да. Якщо низький тиск. Понял, извините. В Украине живу, не понимаю украинский. Меня когда-то выгонят из этой страны 100%. Когда у человека низкое давление, низкий тиск, то когда у человека низкое давление, то человеку необходимо, у нас есть препараты презус, монтесин. Если у человека низкое давление, он должен кушать больше, спать меньше, физическими упражнениями заниматься чаще. Друзья мои, не верьте своему низкому давлению. Не верьте. Друзья мои, не верьте своему низкому давлению. Почему? Очень часто люди считают, им в 17 лет сделали исследование низкого давления или в 20, и они потом 10 лет считают, что у них низкое давление. А вес при этом увеличивается, они все считают. У меня вот здесь лежит такой прибор, который измеряет давление. Прибор, который измеряет давление. Как вас зовут? Давайте мы вам померим давление. Мне аж интересно. Дело в том, что вот Светлана считает, что у нее чрезвычайно низкое давление. Да. А давайте мы сейчас посмотрим, низкое у нее или нет. Ну, просто тиждень не могла підняти, лежала. Що? Тиждень не могла його підняти. У мене після білкової дієти був впав тиск. Я 4 дні не могла підняти. І рвота була, це рука колола і все інше. Зараз пішла записати. Пошли сдаваться врачам. Белковая диета – это, конечно, полезно. Только кто назначил, не сильно думал о вас. Дело в том, что белковая диета, она снижает иммунитет человеку. Во время белковой диеты у человека обострение происходит работы почек, а также снижается гемоглобин общий. Понимаете? Это что вы кушали при этом? У вас сейчас не низкое давление. Нормальный мій тиск, це 116, но падает до 85. Ну, сейчас посмотрим. Не переживайте, все будет хорошо. Андрей Андреевич, племяннику 23 года, страдает неврозоподобным заиканием. Занимались логопеды, ходили к бабушкам, пил фенибут, щавель, пока улучшений нет. Вы говорили, можете помочь гипнозу на раз-два, как с вами можно связаться. Приезжайте ко мне на морские курсы, я обещаю ребенка помочь.
у вас сейчас давление 129/76. Если... Це не мій тест. Мене Ну, вы его украли, значит. Смотрите, сейчас у вас 129/76, что говорит о том, что у вас очень хорошее давление сейчас. Но оно для вас даже чуть-чуть высоковатое. Ну, при такому в мене вже була блювота, тому що це гіпертонічний для мене. Ну вот, почему ее нет? Видите, очень часто люди, а вот сейчас вот как раз вот этот нонсенс. Один из видов нонсенса заключается в том, что люди, очень часто утверждающие, что у них низкое давление, не имеют низкое давление. И я вижу это, и поэтому вас и вызвал, что у вас низкого давления не вижу. И предпосылок к низкому давлению не вижу. Видите, простите. Вот я четко знаю, я его часто меряю, 90/60. На протяжении люди с низким давлением, проверяйте давление несколько раз на протяжении дня. Вы увидите, что это у вас декомпенсация. Что это такое? После того, когда у человека есть гипертонический криз, то на внезапный, то есть ночью, допустим, произошедший, то после этого у человека может произойти декомпенсация или компенсация. Что это такое? Это некий процесс, который есть в организме человека, который компенсирует то, что произошло ранее. То есть если у вас было высокое давление ночью, то может проявиться низкое давление утром. И в этот момент оно потом проявится еще в виде высокого давления. Это может быть стихийные вот такие гипертонии. Они так начинаются. Они могут быть связаны с неправильной деятельностью гипофиза или гипоталамуса, с гормональными процессами. Аккуратно с этим, аккуратно. И после этого, конечно же, человеку сразу же назначают. Давайте будем назначать человеку препараты, поднимающие давление, там, гликозиды сердечного ритма, то есть там стимуляторы какие-нибудь. Кстати, по поводу стимуляторов, один из самых лучших стимуляторов это все-таки та же наперстянка, знаете. Естественно, ну там или препараты там азот содержащие какие-то. Естественно, я могу сказать, что если человеку начать увеличивать давление или принимать препараты, которые будут его поднимать и ориентируясь только на давление, то это может привести к дальнейшему все равно к появлению гипертонического криза. И вот тогда начнется и рвота, и там тяжелые какие-то проявления. Вот тогда это уже может быть страшно. А дело в том, что, конечно же, низкое давление, есть такое заболевание, когда низкое давление стабильное, то есть стабильно низкое. Как определить стабильно низкое давление? Стабильно низкое давление – это влажность ладони, это постоянное, там, это такие холодные вспотевания, это отсутствие розовых пальцев на руках, как бы снижение гемоглобина общего. Низкое давление может происходить на фоне релаксации мышечной мускулатуры, то есть это может говорить о том, что есть там нехватка кальция, нехватка там ионов каких-нибудь, йода может быть, плохая работа, гипофункция щитовидной железы, гипофункция яичников, гипофункция надпочечников. Это может быть следствием сахарного диабета даже следствием сахарного диабета. Можно ли это все лечить только путем стимуляции работы сердца? Ну, нет. Нужно в комплексе все смотреть. Можно ли вылечить? Вас не обидело то, что я померил вам давление? Це просто мене дивно, тому що я 3 дні назад знову, 3 дні слабкість була, не вставала, а в липні місяці я тиждень лежала, тому що в мене впав тиск, блювота була, я ж сама міряла, Вы представляете? І такого тиску ніколи не було. Ну вот он у вас есть. У нас поверенный этот аппарат, он у нас хорошо показывает, он новый, его только купил. Добрый день. На чем безопасно жарить пищу? На чем жарите вы или не едите жареного? Кушаем жареное, любим тушеное, кушаем жареное. Обычно любая пища начинается с поедания салата. То есть я не сажусь за стол, если салата на столе не стоит. То есть, что бы я ни начинал кушать и в какое бы время я начинаю кушать салат. Вначале я съедаю салат, после этого или сначала ем суп, после этого съедаю салат, и после салата, если есть что есть, ем, если нечего есть, не ем. Почему? Я не ставлю на первое место процесс обязательного приема пищи. Нету такого, что утром необходимо кушать, в обед или вечером. Я стараюсь кушать, когда мне хочется. А также, если есть возможность немножко потерпеть в тот момент, когда хочется кушать, то я стараюсь потерпеть, а не безумно метаться и искать возможность срочно эту пищу приобрести или съесть.
Также я могу сказать, что в питании, в той пище, которую я люблю, я больше предпочтения отдаю простой пище. То есть это, допустим, там тушеное мясо там, с карри, специей, без ничего. Или там с морковкой. Там плов я очень люблю, там люблю суп какой-нибудь, гречневую кашу, пшенную кашу. Я люблю вермишель. Дело в том, что вермишель меня научили кушать в Китае. В Китае есть такая область, вы представляете, в этой области живут люди, которые все живут очень долго. Рацион питания этих людей исключительно наполнен приемом вермишели. Они едят ее не рисовую, а едят самую настоящую пшеничную. Они едят постоянно один и тот же суп. В этом супе очень много специй, острых соусов и вот этой лапши. Их называют лапшичные долгожители. То есть это люди, которые живут очень долго. Есть два вида пищи, которые достоверно приводят человека к тому, что он очень долго живет. Это лапша, сделанная в домашних условиях. В Италии очень много долгожителей, кстати, как не смешно это звучит. И второе – это хурма, особенно сушеная. Вы представляете? Поэтому, если у человека в рационе питания есть хурма и лапша, скорее всего, он будет долго жить. Лапша – это белая мука, но в ней же нет дрожжей. Это твердые сорта пшеницы? Да, это твердые сорта пшеницы. Это твердые сорта пшеницы, и это та пища, которую можно кушать. Естественно, не за то, чтобы каждый день съедать вермишель, знаете. Тем не менее, могу сказать, что в Италии очень много людей, которые долго жить. Можно ли вылечить вашей методикой расстройства аутического спектра у девочки 4,5 годика? В нашей компании есть препарат, он называется Мнемонорм. Как необходимо давать ребенку? Нужно давать по одной таблетке 3 раза в день, через 1 месяц увеличить дозировку. Если давать препарат на протяжении хотя бы 4 месяцев или 5 месяцев, вы не узнаете своего ребенка. Препарат доказано помогает при заболеваниях аутизм. У нас есть такие дети, вот Коля есть, он живет в Киеве. Привела мама, он не одевался, не обувался, 6 лет он в памперсе ходил, из звуков там практически не произносил звуки, принимали 6 месяцев они этот препарат, Коля начал писать, рисовать, говорить мама, папа, с братом играться. Ну, если понимание того, что это начало помогать, ну вот видите, начало же помогать. Есть препараты, которые не помогают. Да, есть такие препараты нашей компании, могу о них сказать. Наш препарат Морбустоп, он не убирает у человека эпилепсию. Но дело в том, что если его давать вместе с препаратами, которые назначает невролог, допустим, депокин или карбамазепины, там, я не знаю, что врач назначает, то это в дальнейшем убирает генерализированные приступы. Дело в том, что очень часто на фоне приема противоэпилептических препаратов у человека есть побочные эффекты. Это раз. И второй, генерализированные приступы все равно проявляются потом. Для того, чтобы они никогда не появились, можно пропить курс Морбустоп и после этого навсегда забыть о том, что когда-то была эпилепсия. Или там приступов не будет. При этом со временем можно снизить дозировку приема действующего вещества, который назначил невролог, там фенлепсин, карбамазепин, депокин или там что-либо еще, там лецитам. И после этого попробовать со временем все-таки отменить. Были такие люди в моей компании, которые на протяжении 1 года плавно переставали применять препараты карбамазепина от эпилепсии и принимали препараты Морбустоп, в дальнейшем заменяя прием этим препаратом, приемы препаратов фармакологических. Скажите, кальций и йод как долго принимать? Достаточно 1 месяц. Дело в том, что если вы будете принимать или ваш ребенок, то это, кстати, кальций цитра, он не является тем веществом, который увеличивает давление гипертоническое, так как очень часто люди, которые болеют гипертонией, они боятся принимать кальций-содержащие препараты, потому что считается, что там ряд гипертензивных препаратов – это препараты, которые должны убрать все-таки кальций из организма, так как кальций является стимулятором, а отсутствие кальция – релаксантом мышечной мускулатуры. Поэтому если релаксанты мышечной мускулатуры убирают кальций, то тогда сердце становится больше, сосуды становятся шире. Минус в чем?
циркуляция крови затормаживается и начинает появляться атеросклероз, и появляются там узлы всевозможные белковые или холестериновые какие-либо еще. То есть это все в дальнейшем и приводит к тому, что называется... Вообще атеросклероз, я считаю, это одно из тех заболеваний, которым болеет человек. Для того, чтобы не болеть атеросклерозом, человек должен употреблять как можно меньше ненастоящей сладкой пищи, а также не быть невероятным любителем сладостей. Не быть. Если вы любите себя, вам не нужно большое количество сладкого, потому что в дальнейшем будет просто атеросклероз. Буквально вчера я слежу постоянно за патентами, которые выпускаются на территории мира. У меня есть сайт такой, этот сайт на немецком и английском языке, не буду говорить его название, на нем зарегистрирован. Это сайт, на котором постоянно каждый день выкладываются все патенты, которые патентируются в области здоровья, которые есть на территории мира. Будучи сам руководителем научно-исследовательского института, постоянно слежу за теми новыми компонентами или механизмами, которые есть у нас в мире, потому что для того, чтобы это действующее вещество там появилось, необходимо, чтобы был патент. Очень интересное недавно вышло вещество. Это вещество обыкновенный сорт смолы и пальмы, которая произрастает в Иордании, которая похоже на наш ладан, который воскуривается в церкви. Но в церкви ладан, он имеет запах, а вот это вещество, оно дымится, но запаха не имеет. То есть его не используют никак, но собирают. И начали использовать это вещество в ходе лечения заболеваний Альцгеймера. И очень хорошие результаты при заболеваниях Альцгеймера, паркинсонизмах, а также заболеваниях нестабильной психической деятельности престарелого человека, ухудшения памяти, начали использовать это вещество. Мы это вещество уже переделали, и на следующей неделе мы его получим в виде препарата ладан и будем его уже принимать. То есть у нас этот препарат уже будет, мы его с успехом будем использовать. То есть пока патент у этих людей есть, мы его уже переделали, добавили к этому веществу еще вещество, сплавили между собой. У нас получится живица плюс вот эта смола. Мы патентировать не будем, но их патент при этом ломать тоже не будем, пусть люди зарабатывают деньги. Могу сказать, что это действительно имеет, там проведены было ряд исследований, около 2 лет они пробовали это вещество, вернее, проводили исследования на добровольцах через такие компании, которые могут этим заниматься, такие как Parexel какие-нибудь. Мы уже будем это вещество использовать. Все отлично. Поэтому можно сказать, что компания наша, она впереди всех сейчас. Глюкоза и фруктоза. Глюкоза и фруктоза, вредность. По моему мнению, это одно и то же. В случае, если у человека нет заболеваний поджелудочной железы, то и глюкозу, и фруктозу он может кушать. Я считаю, что глюкоза человеку необходима для правильной работы центральной нервной деятельности. Если у человека стресс и выделяется адреналин, то адреналин организм может получить только путем изъятия, грубо, химический процесс, в котором участвует глюкоза. То есть, если человек все время в стрессах и у него убрать глюкозу, то он не сможет справляться в дальнейшем с этими стрессовыми ситуациями. Если адреналин выделяется все время, то глюкозы необходимо все больше и больше. Именно поэтому, когда человек находится в стрессе, у него постоянно плохое настроение, его тянет на сладкое. Почему? Адреналин выделяется. Но уменьшить количество выделенного адреналина можно, чем кальций дать. Тогда не будет хотеться сладкого. Организм человека, как кубик Рубик, достаточно сложный. Скажите, а кальций вместе с рентоной можно? Отлично, да. Сейчас есть очень хороший препарат такой медицинский, он называется триплексам. Триплексам, слышали, да? Да, всем можно. Да, не всем можно. В нем находится вещество, которое называется лазартан. Вот этот лазартан – это вещество, которое убирает гормон, который появляется у людей, которые болеют гипертонемией. Гипертензин – это вещество, которое выделяется мозгом. Гипертензин приводит к тому, что появляется гипертоническое заболевание сердца.
Таким образом, можно, я считаю, что нельзя сказать, что этот препарат гиперэффективный, но я могу сказать, что убирая гипертензин, можно убрать навсегда у человека гипертонию в дальнейшем. То есть, если принимать его в сверхмаленьких дозах, допустим, там 50,1,25,50 миллиграмм. Таким образом, если принимать по одной таблетке один раз в день, даже на фоне приема всех остальных препаратов от гипертонии, если его принимать на протяжении 3-4 месяцев, то в дальнейшем можно полностью убрать у себя возможность появления гипертонического заболевания сердца. Великолепный препарат. Мне его отменили, потому что аритмия. Да, может приводить. Аритмия почему у человека? Нужно попринимать препарат Энескард. Нужно принимать препарат Энескард, он убирает аритмию. Кстати, кальций тоже убирает аритмию, потому что отсутствие кальция и приводит к тому, что выделяется адреналин. Когда выделяется адреналин, то сердце сокращается под действием адреналина, хаотично. А когда кальций, то кальций – это то вещество, за счет которого происходит ионизация крови кальцием и происходит правильное функционирование сокращений. Таким образом, чем больше мы будем убирать кальция, тем хуже будет сердцу. Будет появляться экстрасистолия, синуситы, а также всевозможные сбои ритма сердца. Естественно, при любых поражениях щитовидной железы, особенно при гипофункции щитовидки, очень часто у человека появляются аритмии. Очень часто. Поэтому на фоне Энескарда необходимо принимать препарат Д-йод еще и кальций цитрат. Таким образом можно убрать навсегда аритмии. Д-йод – это витамин D, смешанный с йодом вододисперсионным, который полезен нашему организму. И аутоиммунным тиреоидите очень рекомендую. При аутоиммунных процессах от ТТПО с высоким индексом Т4, ТТГ, а ТТПО рекомендую. Тоже в течение месяца, да? После инсульта тоже в течение месяца. Скажите, пожалуйста, в каких пропорциях принимать ребенку 3,5 лет кальций и какой? Кальций цитра продается в нашей компании, сайт нашей компании adoyko.com. Принимать четверть чайной ложки утром, вечером давать ребенку 1 столовую ложку препарата Магнумцит 300. Это наш препарат. Сахарный диабет с зависимостью инсулин. Сейчас очень много. Паркинсон, ишемическая болезнь сердца, ряд других заболеваний. Подскажите, какие препараты ТФ приобрести для того, чтобы вылечить моего отца? Спасибо за труд. Вы понимаете, сахарный диабет ему, скорее всего, вылечить уже нельзя. Что я могу посоветовать? Что я могу посоветовать? Вам необходим препарат нашей компании, называется, их так много. Какие там у нас медь-содержащие? Таня? Нету Тани. Медь-содержащие препараты сейчас позовите, да. Манкулит, Оралис. Это препараты Дипоксал. Препараты Дипоксал. Нужно принимать препарат кальций с утра. Дипоксал 1 чайная ложка. Манкулит 1 чайная ложка. Магнумцит 1 столовая ложка. АСД в таблетках и канцерамидин по чайной ложке 2 раза в день. И демилон по 1 таблетке 2 раза в день. Все, можно уже не звать. Очень ждали, помогите. У нее проблемы с нервами. Принимали магнумцит, если что-то посильнее. Глаукома, правый глаз поврежден. Врач выписал капли латантопрост, тимол, капли 4 года, последние месяцы началось ухудшение. Можно из ваших препаратов? Самая большая проблема – это варикоз, тромботизация сосудов ног, язвы. 1,5 месяца мажем вариковазин. 10 дней пропила канцерамидин, после применения спрея изотон 1 язва прошла за неделю, остальные никак не прошли. Может быть, что-то не так принимаем. Необходимо принимать препарат Бактамакс, антитокс, каолин, дальше манкулит, гейлнорм, легка хода и канцерамидин и изотон.
чайная ложка 2 раза в день. Вот так маму можем спасти. Сделала по вашему рецепту от грибка уксус с яйцом. Поставила на 10 дней. Когда открыли, там завелись какие-то белые, очень мелкие ползающие существа. Это нормально? Нет, нет, это не нормально. Я могу сказать, что эти белые ползающие существа – это плохо. Нужно вылить это все, потому что либо уксус плохой, либо яйцо какое-то. Вы представляете, какие яйца у нас, что в них существа находятся в уксусе. Наверное, эссенцию надо. Нет, в уксусе можно. Просто что это за уксус такой, знаете? В уксусе живое существо не может завестись. Оно же становится дубильным. Это же соль и уксус, это же дубильные вещества. Вы что? Мне кажется, что белое ползающее – это что-то страшное. Может быть, вы не уксусом залили? Liebe Andrei Andreevich, vielen Dank für Tipps und für Ihre Produkte. Sie sind genial. Oh, thank you. Danke schön. Schülerin Schule Kailas Arbelis. Danke schön, danke schön. Мне очень приятно, когда меня гениальным называют, конечно, очень приятно. После инсульта у мужа часто кружится голова, чем помочь, спасибо. Если после инсульта очень часто кружится голова, то необходимо измерять давление. Это может быть следствием гипертонии. Первое, что у человека появляется во время гипертонии, это жуткие головокружения. Что нужно сделать? Когда у вас будут любые проблемы, которые связаны с кровью или с сосудами, первое, что необходимо делать – ложиться. Нельзя на ногах переносить высокое давление, низкое давление, только лежа. Дело в том, что любое давление переносится лежа, потому что все остальное – это нагрузки на сосудистую и сердечную систему. Естественно, я могу сказать, что попринимать нужно дать препарат «Здоровые сосуды». Это препарат антиинсульт называется, антипаразин и препарат нашей компании ЕМА. Кстати, несколько слов о препарате ЕМА. Я рекомендую принимать препарат ЕМА в случае, если вы очень долго болеете гипертонией. Данный препарат имеет побочный эффект в том, что он убирает у человека гипертоническое заболевание сердца, очень эффективно снижает холестерин. Если принимать ЕМА по чайной ложке вместе с гликоцитрохромин на 1 стакан воды, то это снижает холестерин, очень эффективно убирает у человека заболевание гипертония. Также хочу сегодня в ходе рекламной паузы сказать о наших новых препаратах, которые начала выпускать наша компания. Это присыпка для интимных мест для взрослых и детей с ликоподием. Есть такое вещество. Это присыпка, в которой находится аэросил, каолин и ликоподий. В случае, если есть открытые язвы, трофические язвы, достаточно сверху присыпать этой присыпкой. Сразу же исчезает гной, воспаление, любые воспаления, также аллергические воспаления, мокрые язвы, мокрые экземы и любые кожные заболевания. В чем эффект? Мгновенно исчезает боль, тут же исчезает воспаление, эффективность моментальная на протяжении 1-2 минут. Эффективность проверена, очень рекомендую. Также косметологическая продукция, она у нас скоро выйдет под новым брендом. То есть мы сейчас выпускаем для нашей компании, но в дальнейшем это будет идти под другим брендом. Называется холодная маска для открытия пор. Это гелеобразное вещество такое. Кто занимается косметологией, то можно наносить вот такую вот гелеобразную маску на лицо, накрывать сверху там салфеткой или еще чем-нибудь, и после этого заниматься там пилингом, чисткой или еще чем-то. Это открывает поры, открывает их достаточно хорошо, красиво. При этом такой эффект подкрашивания изнутри комедонов. То есть в случае, если есть где-то комедоны, то они окрашиваются таким либо багрово-синим, либо багрово-красным цветом, что позволяет косметологу более эффективно находить их на теле там жертвы, шучу. Очень рекомендую. Также на следующей неделе я собираюсь несколько новых свечей. То есть у нас будут свечи от температуры для детей без парацетамолов. То есть это с лекарственными растениями, снижающими температуру. То есть ребенку можно поставить или взрослому. Есть же люди, у которых непереносимость там парацетамола, ибупрофена там, или еще что-то. Аспирина, анальгина. И хочется что-то более-менее натуральное. Ну и ряд свечей.
врачей. Также там у нас планируется сейчас выход вагинальные шарики. Это вагинальные шарики по лечению заболеваний, там, изменения там, шейки матки, там, воспаления шейки матки, то есть гинекологические такие шарики. Очень много сейчас женщин болеет этим, поэтому решили. Чем можно вылечить варикоз? У нас на сайте aduiko.com есть целые разработанные системы лечения варикозов, тромбозов, заболеваний атеросклерозов и так далее. Вы просто можете найти и посмотреть. Андрей Андреевич, считаете, рассеянный склероз связан с питанием? Влияет ли глютен на развитие болезни? Ответить на эти вопросы вам никто не сможет. Это связано с тем, что до сего момента еще неизвестно, почему человек болеет рассеянным склерозом. Есть гипотезы, с этими гипотезами совершенно со всеми ознакомлен. Есть ли препараты, которые могут помочь? В нашей компании есть препарат, он называется у нас кверцетин или кверцет. Он сделан из лука, но я могу сказать вам, что на 100 человек одному лишь помогает. То есть можно попробовать, если будет помогать, то дальше его принимать. Если нет, ну тогда я ничего не могу сказать. Это рецепт, который в свое время дал военнослужащий из одной из северных частей, там Мурманской, Североморской военной части. Это знаменитая такая женщина была, ну, для меня знаменитая, для тех, кто там жил. И она придумала рецепт, который когда-то там ее отец служил где-то в Монголии, какой-то лама там подарил, это там лук особым образом запекается, там что-то там с ним делается, и там получаются вот эти капли. Потом это все применяется, эта жидкость применяется по столовой ложке там 2 раза в день. Я этот препарат сделал, он называется канцеромедин, он называется кверцет. Не могу сказать, что он имеет очень вкусный вкус, так как сделан из лука, имеет очень плохой запах лука. Только один случай был такой, когда женщина, имея рассеянный склероз, принимая его, начала лучше себя чувствовать, так заметно. Я не знаю сейчас, что вообще с ней происходит. Поэтому не могу сказать, что это прям панацея, которая может помочь человеку. Хотя есть такие препараты, которые я считаю панацеей. Допустим, считается, что заболевание Жильбера вылечить невозможно. Но дело в том, что принимая препарат битулин, люди избавляются от этого заболевания полностью. То есть у меня есть несколько человек, которых было с Жильбера до заболевания, вернее, употребления битулина, и после этого хорошие анализы после употребления битулина на протяжении там 4-5 месяцев. Там тяжелейшие поражения там, пучка ГИСа, там неоперабельный там, мужчина, это наш родственник, принимал препарат ЕМА, атеросклеропатин, также омега-3, и очень хорошо себя чувствует. Недавно отменили ему эту операцию, сказали, вам ничего не нужно, где-то 6 месяцев принимал препарат. В общем, случаи случаются. Как вылечить у деток синдром Альпорта? Деток поставили на группу. Напишите мне в Facebook. 17 лет замкнутый, неохотно общается со сверстниками, редко выходит из дома, ничем кроме компьютеров не интересует. Существуют ли препараты, которые смогли бы ему помочь? Конечно, существуют препараты, но я считаю, что эти препараты – это препараты кальция. При этом кальций нужно принимать разные. Это кальций цитра, а также кальций, кальций с черникой из устричных крышек, такой есть у нас тоже. Ну вот препаратами кальция можно заставить ребенка чуть-чуть шевелиться. Также нужно давать ребенку Диторекс. Очень хорошая рекомендация такая, она больше психологическая. Если ребенок не хочет ничем заниматься, включайте видео, в котором будет идти изображение детей. В случае, если будут идти видео с изображением детей, что мы делаем постоянно в нашей семье? То есть у нас куча детей, мы все равно включаем видео, там, где показывают детей, без звука, без ничего. И когда идут вот такие видео с изображением детей, дети хотят все складывать. Также у взрослых появляется желание чем-то в жизни заниматься, а у средних детей появляется желание этим детям там, помочь, там, с ними поиграться и так далее. Поэтому могу сказать, что психологические изображения детей включают у ребенка желание жить, шевелиться и что-то предпринимать. Это очень работает, да, это очень работает. Вообще это очень удивительно, то, что я говорю. Но дело в том, что не всеми разделяется, видите. Ну, это хорошо.
Что попить для глаз? В нашей компании разработан препарат, он мне очень нравится. У него очень хорошие результаты. Это препарат капли, который называется Таргапин. Это уникальные капли, они разработаны мной. Я даже хочу их снять на время с продажи. Автар, не Таргапин, а Автар называются они. Автар. Я их даже хочу на какое-то время снять, эти капли, потому что считаю, что нужно делать для этих каплей патент и действующее вещество в дальнейшем там продавать. А что, вы принимали эти капли? От аллергии на теле? Ребенку, вот смотрите, когда ребенок болеет аллергией, рано или поздно вы столкнетесь с тем, что вы попадете в больницу. Ну, как бы так устроен мир. И обычно нам назначают лечение аллергии, ну, сначала антигистаминными препаратами, а в дальнейшем начинают струйно вводить нам кальций, начинают вводить нам глюконат кальция. Не глюконат кальция, как он называется? Гидрохлорид кальция, да. Начинают вводить нам гидрохлорид кальция или таким детям вводить гидрохлорид кальция. Вопрос, почему вводят гидрохлорид кальция? Это же растворенный просто в физрастворе кальций, вы представляете? Почему? Дело в том, что это и есть лечение. Оказывается, при гипофункции щитовидной железы, при снижении иммунитета перестает правильно функционировать паращитовидная железа. Неправильно выделяется парадгормон, увеличивается, возможно, появляется кальцианурия, то есть выводится с мочой выводится больше кальция, чем у обычного человека, и после этого ребенок начинает болеть аллергией. Конечно же, мы можем помочь быстро ребенку, дать антигистаминные вещества, но они же не решают основную проблему, которая как раз и звучит как снижение иммунитета на фоне снижения количества кальция в крови. Тогда что необходимо сделать? Необходимо давать ему кальций, содержащие продукты питания, раз. Ну и в дальнейшем, я вообще могу вам сказать, что кальций, содержащие продукты, не усваиваются в организме, если там нет хлоридов натрия. Поэтому, если ребенка вы хотите избавить от аллергии, давайте ему соли больше, чем обычному ребенку. Это особенность такая. Дело в том, что никто мне не верит, очень напрасно. Те, кто поверил, полностью избавили детей от заболевания аллергии. У меня у Анечки, у ребенка, была такая жуткая аллергия на все. То есть у нее было на питание аллергия, на грудь, на все. Что мы делали? Мы брали концентрированный раствор соли и купали ребенка в такой соли. А также давали водичку, которая все вытаращивали глаза, говорили, не стоит этого делать. Я добавлял поваренную соль. У ребенка аллергия исчезла. Сейчас 3 года уже скоро будет, она аллергией не болеет. Я могу сказать, что это очень эффективно. Был вот Игорь Ардатов, там знаменитый человек, украинский там бизнесмен, и у внучки то же самое, при этом внучке 7 лет, и она вся в жутких просто аллергических проявлениях, и там ничем не лечится, и ничего ребенку нельзя, и антигистаминные каждый день и так далее. То есть дошло уже до димедрола, знаете, и там ничего не помогает, только капельницы поставят, но там капельницы сложно, потому что ребенок сложный. Я говорю, давайте соль ребенку, вы солью ее вылечите. Она говорит, ну как соль, нам нельзя соль. Я говорю, а вы давайте, всем врагам назло. После этого начали давать соль, и ребенку сняли этот диагноз. Также могу сказать, что есть препарат нашей компании Аллергонорм, также цинкоглюконат, аллергонорм, кальций цитра и черника с кальцием. Это препараты, которыми необходимо лечить или помогать ребенку. Естественно, поддержать щитовидную железу D-йод обязательно. Иммунитет должен у ребенка улучшиться. Я сделала болтушку по вашему рецепту от высокого давления. Настойка пиона, холосас, настойка боярышника. Но давление держится. А вы забыли, вы здесь не добавили. Вот смотрите, сделала от высокого давления. Настойка пиона, холосас, настойка боярышника. Давление держится. Так вы неправильно сделали. Ведь настойка пиона, холосас, настойка боярышника, туда добавляется еще и настойка эвкалипта. Если эвкалипт не добавить, то рецепт неправильно, он не сработает. Так вообще берется настойка холосас, пиона, боярышника и добавляется настойка эвкалипта. Все просто на глаз делается. Настойка эвкалипта добавляется либо 1 столовая ложка на все вот эти смеси, либо больше, если давление очень высокое. Могу сказать, что эффективность препарата очень высокая. Потом пьется по чайной ложке 3-4 раза в день, давление снижается. Очень проверено. Что нужно знать человеку, у которого давление? Он должен полностью убрать прием воды после употребления пищи, прием алкоголя, а также любого молочного, включая сыры.
Гипертонику молочное нельзя ни в каком виде. Ни французские, ни украинские, ни русские. Сыры, ни молоко, ни творожок, ничего нельзя. Никакого молочного. А все остальное можно. Очень рекомендую шиповник. Можно ли пить водичку? Да, воду нужно пить гипертонику, но перед началом пищи. Воду обычно нужно наливать. Но знаете, вода воде рознь. Оказывается, как приготовить дома очень хорошую воду? Дома очень хорошую воду можно приготовить, переливая ее 40 раз из одного сосуда в другой сосуд. Тогда она становится хорошей для питья. Любую воду так можно зарядить. Я же рекомендую сделать вот такую вот трубочку. Это мое ноу-хау, я его уже нарисовал, теперь хочу его заказать, чтобы сделали. Это последовательно соединенные между собой маленькими одинаковыми отрезками цилиндры. Один большой цилиндр с большим объемом, другой маленький. И эта трубочка имеет 40 этих цилиндров разных. Вода, которая входит с одной, вода входит с одним качеством, выходит из такой трубочки с другим качеством. Я подобрал, что ровно 40 этих отрезков приводит к тому, что вода становится щелочной и невероятно вкусной, сладкой. Очень похожа на воду, которую собирают прямо с гор. Вы представляете, причем подача воды может быть совершенно разная, все равно какая. Получается вода натуральная, она очень хорошего качества, вот рекомендую. Очень удобно делать. Какого размера цилиндр, не имеет значения совершенно. Просто один больше, один меньше. Так не... Разное давление. Вот эта красивая женщина мне помогла в изготовлении данного уникального, да. Как вас зовут? Бутылки пластмассовые Так и сделали, да, все так и сделали. Вот, я сделал это в виде трубочки, она имеет всего лишь метр, и после этого начали исследовать, завели сюда воду, здесь взяли, плотность воды изменяется, кислотность воды меняется и так далее. Великолепно, великолепно. За счет чего объяснение есть, если вы спросите вот эту прекрасную молодую женщину. Она просто специалист в области гигиены и воды, да. в воде отработала практически всю жизнь. Да. И в этом разбирается, очень это заинтересовало, дома сделал очень все эффективно. Могу сказать, что вода очень вкусная, вода такая вкусная, как будто с горных источников, как будто пьешь с гор прямо. Любую воду, она преобразуется просто в уникальную воду. Да, обычно это из пластмассовых бутылок, но тогда получается на полквартиры такая штука. Надо же еще потом соединять между этими. Андрей Андреевич, какой схемой лечить иммунодефицит вторичный, 12 лет? Я рекомендую использовать препарат АСД, бетулин, а также препарат нашей компании канцерамидин, бетулин, АСД и изотон. Сейчас у нас выйдет препарат изотон в таблетках, и мы отменим изотон в жидком виде. То есть в жидком виде больше не будет. Он у нас будет иметь форму капсул, да, форму капсул или даже вонючих, извиняюсь, таблеток. Очень хорошо у нас получился этот препарат сейчас в сухом виде. Вчера мы это сделали, уже на следующей неделе. Также на следующей неделе я постараюсь представить уже наши новые продукты питания. Первый продукт питания – это чай с имбирем и чай. Это жидкий чай, который будет продаваться в стиках. Зачем это нужно? Человек открывает стик обычный, выдавливает из него 25 миллиграммов жидкости, разводит горячей водой, и получается великолепный душистый чай, который можно использовать там в виде чая, без химических добавлений каких-либо отдушек, имеет очень вкусный вкус. Также без глюкозы в нем находится инулин. И очень удобное такое вещество. Почему я решил это сделать? Дело в том, что так обычный чай человек должен брать под него сахар отдельно заварку, и после этого это много мусора. А так получается, оторвал, вылил, и тут же может пить, оно тут же заваривается, цвет имеет прекрасный, красивый вкус, имеет вкусный, сладкий и так далее. Будет два вида: чай с имбирем и чай
будет чай с имбирем и чай вот обычный с сахаром. И третий продукт питания будет у нас, это черничная паста и чай масала еще. Черничная паста в стиках она будет, то есть открывает стик, человек выпивает. Также хочу обратиться, наша компания имеет вакансию, нам необходим медицинский представитель, а также необходим руководитель отдела розничных продаж в нашу компанию, проживающий на территории Киева, достаточно хорошая заработная плата. Это умение работать с медицинскими сетями, с пониманием того, как это делается, ну и так далее. По всем вопросам можно обратиться, написав мне письмо. Также мы интересуемся распространением нашей продукции на территории Украины в розничных аптечных сетях. Поэтому, если такие предложения имеются, с удовольствием готовы рассмотреть там и в дальнейшем. Почему? Украинская компания должна быть представлена в компаниях, вернее, в аптечных сетях на территории Украины. Наша компания представлена в аптечных сетях даже некоторых городов Германии, знаете, а при этом в Украине мы не представлены. Поэтому почему? Там это сделать легче, чем у нас. Подскажите, а в каком количестве правильно принимать сушеный грейпфрут? Если высушить корки грейпфрута, то они имеют уникальную способность снижать у человека давление гипертоническое. Могу сказать, что это одно из самых уникальных веществ. Косточки, вот выдавите сок, и вот то, что останется с косточками, с корочкой, вот это все можно использовать для высушивания. Если это высушить и после этого перемолоть, сделать из этого порошок и заваривать 1 столовая ложка на 1 стакан воды, то 1 столовая ложка снижает давление на 10 делений. То есть, если у вас 160, будет 150. А если больше необходимо, ну тогда больше нужно добавить, чтобы концентрат был выше. Аккуратно, потому что очень снижает давление, прямо очень-очень. При этом еще и лечит, при этом еще и успокаивает, при этом еще и вещество такое очень хорошо действует на глаза, улучшает слух, убирает заболевания глаз, такие как, допустим, там, глаукома. Очень-очень хорошее вещество. При заболеваниях там, глухоты, развивающейся, шумах в ушах, рекомендую вот такой грейпфрутовый компотик пить. Чем лечить горло? У ребенка 5 лет, красная задняя стенка. Чем помочь? Даю, антиангин не помогает. Возьмите обычный люголь, который продается в аптеке. Оденьте на палец указательный бинт, смажьте люголем и смажьте горло глубоко этим люголем. И после этого на этом закончите. Делайте это 1 раз или 3 дня подряд, и после этого выработается иммунитет ребенка, и он будет болеть меньше, чем его сверстники. Если это сделать на протяжении не 1 раза, а после болезни спустя 1 месяц и потом еще спустя 1 месяц, то вырабатывается иммунитет, при котором человек совершенно не боится холодной воды, а также совершенно не боится там, простуживаться. Вот так. Чем можно поднять ребенку иммунитет 3 года? Ребенку поднять иммунитет можно исключительно путем введения сливочного масла, которое можно предварительно, или творога, или даже молока, который предварительно нужно облучать кварцевой лампой, для того, чтобы в нем появлялись витамины D, которые являются витаминами, которые улучшают иммунитет. Также я очень рекомендую детям на ночь давать стакан молока с медом, как и мы это делаем. Когда начали давать детям стакан молока с медом, дети перестали болеть. Также очень хороший препарат для профилактики заболеваний носоглотки у ребенка – это препарат артрозиновый, артридиксовый спрей, как-то он у нас называется. Артрозиновый спрей и имудол. Артрозиновый и имудол. Артраминовый спрей, точно. Очень много препаратов, их больше 300 штук, я уже не помню их название. Постоянно увеличенное нижнее давление, увеличен левый желудочек сердца. Какие препараты нужно принимать из ТФ? Вот нижнее давление можно убрать вот таким образом, очень легко. Перед каждым приемом пищи выпивайте стакан холодной воды. Можно вскипятить ее, остудить и холодную воду перед началом пищи. Нижнее давление очень быстро снизится.
Просто каждое утро или перед каждым приемом пищи покупаете воду. Но знаете, такая особенность есть. Не вся вода подходит. Какая вода подходит для того, чтобы убрать давление? Вода должна иметь вкус сладкий. Есть такая вода? Вот воду пьешь и вкус сладкий. Сейчас, когда я покупаю Бонакву, она не сладкая. Также вот эта вода миргородская, она тоже в Украине не сладкая. А когда... Миргородская, там же хлорида много. Ну да, но есть такая не минеральная она какая-то. Моршинская соленая. Там есть такие, вот есть из Черногории, из Сербии привозят воду, я не знаю, как она называется. Вот она очень вкусная, в стекле продается, она прямо сладкая. Вот такая вода снижает давление. Чем... Квасовая должна быть сладкая. Поляна квасовая? Нет, она соленая. Соленая и пахнет железом. Почему-то не понятно. Но она не сладкая. Маме 78 лет, 33 года назад прооперировали по поводу язвы желудка и 12-перстной кишки. После этого потеряла сильно вес. И теперь страдает дистрофией. Что посоветуете? Очень часто люди обращаются вот именно с такими вопросами. Если удален кишечник, как можно набрать вес? Для этого поможет, как ни странно, зеленый чай. Необходимо делать определенные сиропчики с зеленым чаем. Берется зеленый чай, заваривается, в него добавляется соль и сливочное масло. Вот такой коктейль после этого чуть-чуть остывает, и вот такой коктейль пить по чуть-чуть. 1, 2 или 3 раза в день по чуть-чуть. Также рекомендую добавлять вот такой вот чай в какие-нибудь блюда. Допустим, горох сварили, горох нет ей, наверное, там гречку сварили, и в эту гречку вот такой зеленый чай добавляется вместе с таким растворенным сливочным маслом и солью. И ложечкой прямо кушается. То есть как можно больше его вводить в рацион питания и принимать с чем-либо еще. Также убрать, как ни странно, сладкие продукты питания, а то кишечник так и не восстановится. Дистрофия так и не исчезнет, если будут сладости. Я не перестаю... Как снизить активность болезни Бехтерева? Ничего не помогает. Я недавно смотрел программу на японском языке, на сайте японском Викс. И очень интересно... разработана система такая лечения заболевания Бехтерева. Какая это система? Вы представляете, они придумали, цепляют резиночки такие на крючок, на потолок. И после этого одевают эти резиночки так, чтобы они проходили под грудью и руки свисали. И после этого человек просто висит по 1 минуте, потом делает шаг вперед, еще 1 минуту висит, шаг вперед, еще 1 минуту. Таким образом, он старается вот в этом подвешенном состоянии, где фиксация находится у него под грудью, изменяя положение своего тела, поняли, да, сначала он вот так висит, вот здесь веревочка, на ноги упирается, он внизу и руки висят, он пытается расслаблять мышечную мускулатуру, и после этого делает там маленькие шажки, и сказано было в этом интересном видео о том, что это является сейчас единственным методом, который запатентировал японский ученый, при помощи которого они лечат заболевание Бехтерева. То есть они вот таким образом делают вот такую гимнастику. Каждый день человек не больше 5-10 минут делает. Сначала он до полного вставания с этой веревочкой сначала ложится медленно, потом встает. Одним словом, вот такая технология. Я пытался найти это видео на русском языке, а также скачать его на английском языке. Ничего не получилось. Все-таки японский сайт, знаете. Сейчас уже есть такая программа. Если найду, запишу и переведу и выложу. А вообще очень интересная технология лечения заболевания Бехтерева. Можно ли каким-либо образом вылечить заболевание Бехтерева? По моему мнению, можно, но это возможно сделать только при личном приеме, и обычно это делается за 3 года. То есть человек приезжает ко мне, 10 сеансов я провожу, после этого год ведет нормальный образ жизни, через год вновь. Вот через 3 года человек выпрямляется, начинает вести вполне нормальный здоровый образ жизни. Как я и что там делаю, это не важно. Сам вариант
вариант такой, он присутствует. Ну, сейчас начнется, Андрей Андреевич, пожалуйста, приезжайте на морской курс, конечно, помогу. Какими препаратами можно вылечить гепатит без фиброза, по какой схеме принимать? Необходимо принимать препарат гепафит, демилон и битулин. Препараты необходимо принимать по 2 таблетки 4 раза в день, по схеме хотя бы 3 месяца. Прошу помощи для мамы, у нее проблемы с нервами. Если у мамы проблемы с нервами, магнумцит ей не поможет. Необходимо определить, что это за нервы. Если мама заговаривается, смотрит все время вверх, а также непоследовательно в своих действиях, то тогда маме необходим апсантин. В случае, если мама просто нервничает, если мама запирается, а также смотрит все время вниз, а также постоянно обижается на что-то, ей необходим препарат Диторекс вместе с препаратом Сирантал. Если человек все время мнительный, о чем-то думает, нужен Сирантал. Если лицо при этом напряжено очень сильно, скулы торчат, при этом импульсность и агрессивность такая, Морбустоп на ночь, магнумцит на протяжении дня и Сирантал по 2 таблетки 3 раза в день. Таким образом, видите, если у вас просто нервное состояние, но вы не можете отойти, пока не поспите, вам нужны стальные нервы, такой препарат, его необходимо принимать по 1 таблетке 4 раза в день. И Морбустоп 2 таблетки на ночь. Также я хочу сказать все-таки о наотропном действии все-таки препарата Магнумцит 300. Это препарат, а также сказать о том, что любые возбужденные состояния являются следствием, как правило, ацидоза. Поэтому любое защелачивание крови, которое можно проводить любыми ягодами темного цвета. Кстати, любые ягоды темного цвета помогают ощелачивать наш организм. Какие это ягоды? Это вареная черника в виде компота, это вареная черная смородина, это микс из черной смородины с черникой, там сваренной в виде компота. Это все защелачивает. Шелковица, конечно, да. Шелковица, рябина черная. Вообще рябина черная – это находка для людей с холестерином и высоким давлением. Вообще находка. В сыром виде сколько угодно, она вкусная. Там в любом засоленном, заквашенном, я не знаю, в виде компотов, там в чем угодно, это черная рябина, первое средство по снижению. Она и сушится, она вообще находка для людей. Я считаю, что калина и черная рябина – это то, чем можно убрать ожирение, а также любые заболевания гипертонии. Они уникальны, особенно черная рябина такая. Также ягоды черной рябины и вообще ягоды черного цвета являются мощнейшими антиоксидантами, являются иммунопротекторами и очень снижают кислотность крови, убирая ацидоз, ожирение и так далее. Ну вот, век живи, век учись. Я желаю вам успеха. Пропила всего месяц ваши препараты. Я работаю в ресторане, по 10 часов на ногах, по утрам не могла встать, так болели ноги. Пропила месяц, боль ушла, спасибо огромное. Сетку варикозную можно убрать, и сколько принимать препараты. Смазывайте вариковазиновой мазью, принимайте легкая походка, принимайте канцерамидин, накладывайте канцерамидин в виде компрессов. Как вылечить простатит 34 года? Простатит 34 года такой же, как и в 24. Вылечить нужно его препаратом аденомид и R-модулятор. Также в течение дня принимать по 1 чайной ложке препарата мускус. Очень эффективное средство, очень рекомендую использовать его в ходе лечения как раз вот таких заболеваний простатита, какой бы формы он ни был. Также у нас есть препараты золотые шарики, которые лечат эффективно аденому и простатит. Какая доза канцерамидина должна быть при ингаляции вместе с германием и серебром, физраствором? Спасибо. Диагноз бронхит. Пол чайной ложки канцерамидина и по чайной ложке серебра и германия на 250 граммов воды. Также еще есть вот такое вещество, оно называется популин. 1 чайная ложка популина без ничего на 1 стакан для ингаляции убирает у человека навсегда все виды герпевирусных инфекций. Также, если вы достоверно знаете, что у вас есть перенесенный там туберкулез или еще что-то, сделайте 1 раз такую ингаляцию недолго. И посмотрите, если вы вечером не будете кашлять, она вам больше не нужна, эта ингаляция. Если вы вечером не сможете остановить
так будете кашлять, вам нужно такую ингаляцию провести еще спустя там 2-3 месяца. Если провести 2 ингаляции популина всего лишь для человека, у которого иммунитет снижается на фоне вирусов легких, там, туберкулеза перенесенного или там каких-то пневмоний таких, то тогда человек полностью перестает болеть всеми заболеваниями легочной системы. Также иммунитет очень улучшается. Также еще хочу порекомендовать все-таки криосауны. Я поклонник криосаун. Также еще несколько слов, наверное, о гомеостазе, и я закончу. Что такое гомеостаз? Гомеостаз – это возможность восстановления. То есть, когда я произношу гомеостаз, я говорю о возможном декомпенсационном и компенсационном варианте работы нашего организма по восстановлению, самостоятельному восстановлению наших функций нашего организма. За счет чего это происходит? Это происходит за счет почек, печени и легких, а также кожи. Каким образом? Это мочегонный эффект, это дефекация, это выделение желчи, выделение пота. Поэтому, когда мы хотим провести очищающие процедуры каким-то образом, вы должны знать, что для улучшения общего гомеостаза человеку необходимо, чтобы все вот эти системы, они начали у него эффективно функционировать. Поэтому, если человек хочет чувствовать себя лучше, но у него есть запор, то тогда декомпенсация в здоровье, общий гомеостаз не произойдет. Естественно, если у человека плохо моча отходит, то это плохо. Не потеете, плохо, моча плохо отходит, плохо, желчь не отделяется, плохо, запоры, плохо, слюны нет, плохо, слезы не текут, плохо, жир не появляется на волосах, плохо, это все плохо. Поэтому, если у вас нет пота, и вы не потеете на протяжении последних 5 или 7 лет, то что нужно сделать? Ну, поехать в Дубай на отдых, все, посмеялись, да. Тут родина в опасности, мы в каких-то мифических Дубаях, да. Тогда в сауну можно сходить, в парную. Необходимо это? Необходимо. Если вы не потеете, ходите в сауну. Дальше, если у вас мочегонного эффекта недостаточно, что нужно сделать? Попить мочегонные препараты. В нашей компании это препарат, мочегон есть такой препарат, энуритин, препараты, стимулирующие отток жидкости из организма. Это манкулит, урализ. Дальше, для того, чтобы желчь отходила, лунглин, ликолила, такие препараты. Для того, чтобы легкие хорошо работали и происходил процесс откашливания. Это популиновые ингаляции, о которых я говорил. Это дыхание в кулечек, можно еще такое вот сделать. Что это за дыхание в кулечек? Дыхание в кулечек увеличивает количество углекислого газа в легких. Когда углекислый газ вырабатывается в легких в большом количестве, то у человека происходит вторичная декомпенсация углекислого газа, и после такого дыхания наш организм начинает впитывать как губка кислород. И кислород, как в виде декомпенсации, помогает увеличивать нам циркуляцию, активировать нам сосуды коры головного мозга, а также улучшать общий процесс восстановления нашего организма. То есть наш организм не хочет получать кислород, и мы ему делаем еще хуже. Дышим в кулечек, чтобы произошел процесс увеличения углекислого газа в наших легких. После этого дышим, как всегда, на улице, и происходит у нас впитывание или усвоение гораздо большего количества кислорода по принципу компенсации при перенесенной декомпенсации. Вот так. Таких методов, слава богу, очень много. Я вообще очень рекомендую человеку. Вот почему мигрени у человека? Мигрени у человека это связано с тем, что в мозгах отсутствует кислород. Конечно, сейчас меня можно утопить, как медицинского работника, и веслом ударить сверху. Тем не менее, как я раньше говорил, что необходимо делать? Я говорил, если у вас мигрени, возьмите кулек. Я обычно советовал мусорный черный. Сейчас не советую никакой. Почему? Он мягкий, легко раздувается. И говорил, возьмите такой кулек и начните в него дышать долго. Дышите в него 5-7 минут. После этого уберите, лягте на спину, и после этого полежите где-нибудь 10 минут. На протяжении 30 минут любые мигрени исчезают. Почему? Потому что нехватка кислорода в мозгах приводит к тому, что появляются мигрени. А ввести этот кислород в мозг никаким образом невозможно. Так вот, я придумал
за счет вот такой идеи гомеостаза или компенсации, декомпенсации помочь человеку с мигренями. Из этого и пришла такая идея дышать в кулечек. Помогло ли это? У меня был близкий человек, который очень-очень сильно болел мигренями. И этот человек болел мигренями так, что необходимо давать было чуть ли не наркотические вещества. Потому что человек просто, мигрени не заканчивались и длились по 5-6 часов. И спасения не было никакого. Почему? Из-за чего врачи не помогали? Была температура 37 постоянно, субферильная. И постоянно один раз в неделю появлялись жуткие мигрени. Без всяких... на фоне полного здоровья. После этого лечили женские заболевания, мигрени не исчезли. Чем вылечили? Дышали в кулечек. Прямо садились утром, засекали время на балконе, и после этого там 10 минут сидела, вот разговаривала в кулечек. Даже по телефону разговаривала в кулечек, через кулечек. После этого через 10 минут убирали и начинала, потом сама начала делать кулечек. Уже несколько лет прошло, ни одного случая не было, чтобы мигрень проявилась. Ну а до этого, 20 или 30 лет было заболевание мигрень. Представляете, с самого детства, сколько себя помнить, все время голова болела. Кулечком полечили. А если диафрагмальное было? Не то. Не то, да? Нет, не то. Скажите, старческие кератомы. Чем? Нельзя говорить, что кератомы – это старческое проявление. Кератомы сейчас наблюдаются и у молодых людей. Вы должны знать, кератома является следствием липопротеидов низкой и очень низкой плотности. То есть, по-другому, это высокий холестерин. Таким образом, как избавиться от кератом? Избавиться путем снижения холестерина. Будут ли они исчезать? Да. Если холестерин будет в норме, кератомы будут в норме. Холестерин низкой плотности, очень низкой плотности – это то, что очень старит, а также очень влияет в нехорошем качестве на нашу кожу. Что такое холестерин? Поставьте сладкое, поставьте тире и напишите холестерин. Чем больше сладкого, тем больше холестерина. Напишите кислое и поставьте стрелочку, напишите киллер холестерина. Поэтому кислое – это киллер холестерина, кислое и соленое, а сладкое и жирное – это холестерин. Получается, самое страшное – это булочка, которую я недавно ел в Египте. Это была булочка, которая сладкая, а также пожаренная была в жире. Она была очень вкусная, но я уверен, что если бы я ее ел каждый день, то на мне появились бы кератомы даже между пальцев ног, знаете. То есть это 100% увеличивает холестерин. Нельзя сказать, чтобы продавец этих булочек выглядел хорошо. Я могу сказать, что это очень опасно. Убирайте выпечку, сладкую выпечку, убирайте жирную пищу, там сардельки, сосиски, копченые колбасы, ничего. Исключительно может быть жировым. Куркума очень хорошо стимулирует мозг. Если ребенок плохо запоминает или еще что-то, готовьте пищу, добавляйте сливки и добавляйте куркуму. Таким образом, в такой пище, там где есть сливки и куркума, все это будет активно влиять на сосредоточение, мозговую деятельность, где-то там комплексное восприятие мира. Я желаю вам счастья, до свидания. Чем можно вылечить гайморит? У нас есть препарат, называется эмбрионазин. Это спрей для носа, он быстро лечит гайморит, очень эффективный препарат, очень рекомендую. Трофические язвы и тромбофлебит. Что из ваших препаратов можно? Очень рекомендую трофические язвы засыпать вот такой вот присыпкой, которую я сегодня сказал. Безопасно все. После этого смазывать мазью живица, принимать препарат канцеромедин, также принимать легка хода, ноги смазывать вариковазиновой мазью, а также можно еще смазывать или делать компрессы с канцеромедином. Данный препарат канцеромедин, вы представляете, мы только сейчас получили сертификат качества на территории Украины. И я могу сказать, что 6 лет мы требовали, чтобы у нас этот препарат сертифицировали. У нас в Украине не было разрешений на то, чтобы сертифицировать препараты, в которых есть, которые сделаны из натуральных компонентов. Вы представляете, как обидно, у китайцев есть, а у нас нет. Получается, вот можно было бы делать китайские препараты, допустим, там есть
препарат такой, который снижает давление, там, который делается из цикад там, или еще с чего-то. А есть препарат, допустим, там, от онкологии, тоже делается на основе вот такой вот гомеопатии из животных. А у нас запрещено. У нас в нашей стране это не рассматривается, считается это запретным. Ну и я не знаю, как там в других странах, у нас это было запрещено, а с этого года уже разрешено. А для нас сделали. Специально. Для нас сделали. Да, хорошо относятся, очень специально для нас сделали. Я очень долго просил на протяжении многих лет. И сказали, ладно, раз вы такие сумасшедшие, делайте, что хотите. И вот мы сейчас начали делать, и сейчас выйдет ряд препаратов, они будут на спиртах и будут с разными ингредиентами животного происхождения. Теперь в Украине это разрешено. Поэтому мы можем быть в дальнейшем лидерами по производству таких вот препаратов. Также я уже разработал, и мы начали выпускать вот такие ароматические палочки. Я считаю, что человек может лечиться даже при помощи ароматических палочек. Но они необычные. Это палочки, которые сделаны на основе растений. Я считаю, что воскуривание растений это тоже является ключевым элементом для выздоровления человека. Поэтому есть палочки, которые убирают заболевания там, позвоночника, есть палочки, которые убирают заболевания кишечника, есть противовирусные и так далее. Скоро мы их сможем увидеть. Они очень мягко горят, от них мало дыма, они практически ничем не пахнут, но очень хороший эффект имеют. Никакой информации. Каждое растение при питье имеет такую же функцию, как при дыме. То есть, если сжечь крапиву и дышать этим дымом, то это... Вообще, я хочу вам сказать, противохолестериновое средство самое лучшее – это крапива. Это крапива. Смотрите, хоть и говорят, Андрей Андреевич, вы что, крапива, она делает густой кровь. Я согласен с этим. Крапива увеличивает эритроцит, количество эритроцитов, количество гемоглобина. Но крапива убирает холестерин. Лучше средства, чем просто обычная крапива, не существует. Заваривайте, пейте крапиву, никогда не будет холестерина. Никакого причем. Ну, никакого плохого, я имел в виду. Сушеную крапиву. Растение необходимо принимать только в сушеном виде. Свежую, наверное, не нужно. В ней находится щавелевая кислота, а это для почек плохо. На стакан водички ложку. Чайная ложка на стакан воды, когда окрасила зеленый цвет, пейте утром, в обед и вечером. Так крапива может помочь человеку избавиться от холестерина. Правильная крапива имеет вкус кислый. Поэтому, если завариваете крапиву, она должна чуть-чуть кислая быть. Если кислая, хорошего качества. Если не кислая, плохого. Все, до свидания. Я постараюсь после этого вебинара еще раз войти в бесплатные вебинары тибетской формулы и отвечать на ваши вопросы, которые вы сегодня... Да, закрываемся, Саша. То оно не